Тебя. 저희들 구속하시고 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты дал нам спасение и даешь нам жить в уповании на Тебя. 오늘도 주님의 이름으로 한 자리에 모아주신 은혜 И 감사합니다. также благодарим за благодать Твою, что мы собрались во имя Твое в одном месте. 주님이 우리 가운데 계셔서 저희 각 사람에게 필요한 말씀을 이해하도록 도와주시옵소서. Пребывай, Господь, с нами и помоги, Господь, чтобы каждый человек понял Слово Твое. 성경과 다른 어떤 가르침도 받아들이지 아니하도록 보호하여 И храни 주시옵소서. нас, Господь, от различных учений, которые отличаются от Библии. 주님 앞에 가는 날까지 주님의 말씀이 우리의 양식이 되도록 은혜 베풀어 И пусть 주시옵소서. благодать всегда присутствует, чтобы Слово Твое было для нас совестью до скончания этого века. 우리를 구속하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Иисуса Христа, спасшего нас, мы возносим эту молитву. 레위기 3장입니다. Книга Левит, 3 глава, страница 106. 레위기 3장 1절부터 5절까지입니다. Глава 3, книга Левит, читаем с 1 по 5 стихи, страница 106. «106-я страница, глава 3, с 1 찾으셨어요? по 5 стихи. Нашли? 읽어보겠습니다. Давайте читать. Если жертва его жертва мирная, и если он приносит из крупного скота, мужеского или женского пола, пусть принесет ее Господу, не имеющую порока, и возложит руку свою на голову жертвы своей, и заколет ее у дверей скинии собрания. Сыны же Ааронова, священники, покропят кровью на жертвенник со всех сторон, и принесет он из мирной жертвы жертву Господу тук, покрывающий внутренности, и весь тук, который на внутренностях, и обе почки, и тук, который на них, который на стебнах, и сани, который на печени с почками, он отделит это. И сыны Аарона зажгут это на жертвеннике вместе со всесожжением, которое на дровах на огне. Это жертва благоухания, приятная Господу. 레위기에 5가지 제사가 나와 В 있습니다. Левите описано 5 приношений, 5 жертвоприношений. 왜 5가지 제사일까요? А почему именно 5 жертвоприношений, как вы думаете? 머리 아프게 해드려서 Ну, 죄송합니다. извините, что я вам доставляю головную боль. 저는 개인적으로 성경을 읽으면서 하나님께 자꾸 질문을 합니다. Вы знаете, я сам лично, когда читаю Библию, всегда задаю вопрос к Богу. 이것은요, 복음서가 4개인 것하고 같은 이유예요. Вы знаете, причина та же, что кроется, почему у нас 4 Евангелия. 왜 복음서가 한 권이 아니고 4권입니까? Почему 4 книги Евангелия, а не одна книга? 한 가지 관점으로 예수 그리스도를 충분하게 설명할 수 없기 А 때문에 просто невозможно на основе одной книги да, полностью пояснить Иисуса Христа, объяснить. 사방에서 4가지 нужно 관점으로 с четырех 예수 그리스도가 누구신가 하는 것들을 우리에게 풍성하게 말씀해 주시기 С 위해서입니다. четырех сторон, чтобы осветить Иисуса Христа, чтобы рассказать, кем Он является. Вот для этого 4 книги даны. 그러면 제사가 여러 가지인 이유도 Наверное, 마찬가지예요. причина в том, что у нас несколько жертв тоже в этом кроется. 이 모든 제사는 예수 그리스도의 그림자거든요. Потому что все эти жертвоприношения являются прообразом, тенью Иисуса Христа. 그러니까 예수 그리스도를 우리 사람들에게 하나님께서 설명해 주시고 싶은데 Господь хочет нам, людям, объяснить об Иисусе Христе. 다양하고 풍성하게 우리에게 Но 예수 хочет- 그리스도를 제시하기 위해서입니다. Хочет представить Иисуса Христа полным образом, различным образом, по-различному, 한 по-разному. 가지 제사로 온전하게 그리스도를 충분히 설명할 수 없기 때문에 이런 방법을 택하신 А 거예요. Господь избрал этот путь, потому что на основе одного способа, одной жертвы невозможно полностью пояснить, объяснить Иисуса 하나님이 Христа. 한 가지로 충분히 설명을 못하는 게 아니고 Не то, что Бог сам не может на основе одной жертвы полностью объяснить об Иисусе, 사람들이 한 가지로 설명을 해도 충분히 이해를 못하기 때문에 이런 방법을 택하셨다는 просто люди, 얘기입니다. если на основе одной жертвы объяснить людям, да, они не могут полностью понять, и поэтому Господь избирает этот путь. 그래서 제사도 여러 개고요. И поэтому жертв несколько. 복음도 4 복음서로 기록을 해두신 И 4 겁니다. Евангелия, вот так написано в Библии. 그리고 우리가 여러 가지 제사를 공부할 때 И когда мы изучаем разные жертвоприношения, 잊어버리기 쉬운 게 있어요. есть вот тот пункт, который легко забыть. 번제는 이러이러하고 Вот
жертва всесожжения такая-то, такая-то. 소제는 이러저러하고 Хлебноприношение такое-то, такое-то. 화목제사는 Мирная 이러저러하고 жертва такова. 자세하게 알았습니다. Вот мы подробно все узнали. 근데 왜 제사를 드리는 거죠? А для чего приносятся эти жертвоприношения? Вопрос. 가장 중요한 것을 잊어버릴 수가 있는 거예요. Я хочу сказать, что мы можем забыть о самом важном. 그러니까 성경을요 구체적으로 이렇게 공부를 해 가다가 보면은 Когда вот внимательно, подробно изучаешь Писание, 그 작은 것들의 생각이 빠져들기 и когда мы 시작하면서 начинаем увлекаться мельчайшими деталями малыми, 이 모든 것들을 통해서 하나님이 우리에게 말씀하시고자 하는 바를 잊어버리는 мы 거예요. можем 잃어버리는 забыть 거예요. самую главную тему, что же Господь Бог хочет нам сказать. 그러니까 성경을 공부하다가 길을 잃어버린 사람들이 생기는 겁니다. Поэтому появляются люди, изучая Библию, они теряются, теряют путь. 길 잃어버린 사람들 예를 들면 Вот взять пример человека заблудившегося. 예수님이 언제 오시지? Когда же придет Господь Иисус? 열심히 그 날짜 И 계산하고 있어요. начинает усердно высчитывать дату. 그 사람 길을 잃은 사람입니다. Это человек, который потерял дорогу. как 핵심이 раз. 뭐예요? 핵심이. Ведь главная суть ядро в чем заключается? 우리를 구속하신 예수 그리스도께서 반드시 다시 오신다고 약속하셨다는 사실입니다. Это обетование Иисуса Христа, что Он обязательно грядет к нам во второй раз. 그 주님이 다시 오실 것이다. Что этот Господь обязательно придет. 그것이 가장 핵심이잖아요. Вот это же является ядром и сутью. 근데 가장 중요한 것은 잊어버리고 Когда забывают о самых важнейших вещах 작은 것들에 집중하는 и 겁니다. начинают концентрироваться на малых, незначительных. 하나님의 백성 유대인들이 그런 실수를 범했습니다. Вот как раз Божий народ, евреи, иудеи, вот они совершали такие ошибки. 하나님이 헌금과 헌물을 드리라고 얘기를 했을 때 Когда Господь сказал приносить пожертвования и приношения, 그러면 헌금과 헌물을 드리면 되잖아요, 성전에. ну тогда нужно было принести просто в храм вот эти вот пожертвования и приношения. 아주 단순하잖아요. Это очень просто. 근데 배추 하나가 Но вот 생겼습니다. появляется одна капуста. 자, 이거 10분의 1을 드려야 되는데 Вот 1/10 часть нужно отдать. 어떤 방법으로 10분의 1을 А 드려야 каким же 되느냐? образом это сделать? Принести. 세로로 잘라서 드려야 되느냐? На 3 части сначала поделить. 가로로 잘라서 드려야 Либо 되느냐? вот так горизонтально поделить. 아니 그 중에서 어느 부위를 드려야 Либо 되느냐? какую часть оттуда нужно дать. 이렇게 작은 조항들을 만들어내기 시작한 То есть вот 거예요. эти различные пункты они начинают придумывать. 그러니까 하나님께 헌금을 드린다 이 사실보다는 뭐예요? 그 작은 일들 때문에 변론이 생기고 이제 바리새파가 생기고 사두개파가 생기고 이제 복잡해지는 거예요. И вместо того, чтобы концентрироваться на главном, что просто нужно принести пожертвование Господу, они начинают концентрироваться на мелких вещах, и появляются различные споры, из-за этого и саддукеи появились, и фарисеи и так далее. 오늘날의 수많은 교단 교파도 마찬가지예요. А на сегодняшний день то же самое, это касается различных конфессий, деноминаций. 대부분 우리가 하나님을 믿는다고 할 때 뭐라고 물어보죠? Когда мы обычно спрашиваем у человека, верует ли в Бога, и потом что мы спрашиваем? 브라바슬라비입니까? Вы православный, либо 그렇죠? протестант? 그게 뭐가 그렇게 중요하죠? Ну неужели это так важно? 중요한 거는 Ведь важным является 하나님을 믿는다는 사실이에요. этот факт, что ты веруешь в Бога. 그리고 어찌됐든 우리에게는 성경을 주셨기 때문에 Во всяком случае, нам дана Библия. 성경과 일치된 믿음을 갖는 것이 가장 중요한 И очень 겁니다. важно иметь веру, которая основана на Писании. 내가 어느 교단이냐가 중요한 게 И 아니에요. важно не то, к какой деноминации я принадлежу. 교단 따지려면은 그거 교단 연구하려 그러면 Это 복잡해요. очень сложно вообще, запутанно, если исследовать особенности каждой деноминации. 장로교만 몇 개인 줄 아세요? Вы 교단이? знаете, сколько только пресвитерианской церкви, сколько деноминаций, 수백 ответвлений, 개예요, 수백 개. несколько сот. 그거 아십니까? Вы знаете 장로교가 об этом? 그냥 하나만 있는 게 Не 아니에요. только одна пресвитерианская церковь существует. Внутри. 침례교도 Это 마찬가지예요. касается и баптистской церкви. 그러니까 침례교가 가장 발전하는 곳은요 미국입니다. Самая развитая баптистская 가장 церковь 힘이 센. в Соединенных Штатах, она самая сильная баптистская церковь. 근데
미국도요 남침례교, Но в 북침례교 Америке 나눠져 тоже 있어요. 남침례교, Южно-Баптистская 북침례교. церковь отделена и от Северно-Баптистской церкви. 장로교도 남장로교, 북장로교. И пресвитерианская церковь, южно-пресвитерианская и северная. 그리고 또 그 밑으로 쭉 나눠져 있어요. А затем еще подразделения еще там 그래서 есть. 미국 프로테스탄트는요 보통 남북자가 많이 붙어요. Но 남쪽이냐 американской 북쪽이냐. протестантской церкви больше подразделяется, где это относится к слову север, либо юг. 왜 그럴까요? Почему так происходит? 노예 해방을 위해서 남북이 전쟁을 했잖아요. Ведь была же гражданская война, да, между югом и севером в Америке, для того, чтобы освободить рабов. 남쪽에 있는 사람들은 노예의 노동력이 필요했습니다. А на юге действительно требовались рабы для работы. 노예 제도가 성경적이라고 주장했고 자기 이익을 위해서 И ради своей пользы они, рабовладельцы, наставили на том, что система рабовладельческая, она основана на Писании, Библии, 북부 지역 사람들은요 а северные северяне, 농사 지역이 아니니까 поскольку это не земледельческий край, 노예 해방이 맞는 것이다. 인간은 평등하고 они 동등한 требовали, 것이다. чтобы освободить людей от рабовладельческого строя, что есть равенство, свобода. 그래서 이것에 대한 견해, 노예 제도에 대한 견해가 둘로 나뉜 거예요. 모든 교단이. И вот все деноминации конфессии разделились как раз на основе своего отношения к этому рабовладельческому строю, 그래서 системе. 미국의 침례교도요, И в Америке даже, 장로교도요, и пресвитерианской 남북으로 церкви, 다 나눠져 있어요. и баптистской церкви, они разделены также на северные и на южные 그리고 в основном. 여기 러시아도 프로테스탄트 중에서 침례교가 가장 정통이고 오래되었다고 보통 그렇게 생각을 하잖아요. И в России баптистская церковь обычно считается самой такой традиционной. 많은 침례교도의 영향을 가장 많이 받은 게 사실이에요. Действительно, 침례교의 영향을 받은 게 사실입니다. 러시아. да, российское протестантское движение, оно действительно, на это движение оказало большое влияние баптистское движение. 그 중에서 남쪽일까요, 북쪽일까요? Но как вы думаете, это южно-баптистские церкви, либо северно-баптистские церкви оказали влияние? 미국 생각해 보세요. Вот если на основе Америки подумать, 백인도 있고 흑인도 есть 있고 белые, 저같이 생긴 사람도 чернокожие, 있어요. есть такие похожие на меня, 근데 그 중에서 힘을 가지고 있는 사람들은 но среди них 백인이죠, 백인. имеющие силы это белые американцы. 백인들이 남쪽에서 노예들을 데리고 목화 재배를 이렇게 많이 했거든요. И белые они как раз держали хлопчатники, как раз они эксплуатировали чернокожих рабов. 경제적으로 더 풍성하게 살았던 거예요. Это означает, что материально они жили в изобилии, 즉 힘이 더 более. 있었어요. То есть имели большую силу. 그래서 지금 미국에서도 남침례교가 훨씬 더 힘이 И 있어요. поэтому в Америке как раз южно-баптистская церковь имеет большую силу, соответственно. 우리가 알고 있는 미국의 전도자들 대부분이요 남침례교 출신들이에요. Все нам известные проповедники американские, они все выходцы из южно-баптистской церкви. 한두 주 전에 죽은 빌리 그레함도 남침례교예요. И Билли 남침례교. Грэм, известно вам, он тоже относился, выходец из южно-баптистской церкви. 그래서 러시아의 침례교는 사실 Российская баптистская церковь на самом деле, 미국의 침례교하고 크게 관계가 없어요. она не имеет особо такого большого отношения или к американской баптистской церкви. 오히려 동유럽 쪽에서 들어온 Наоборот, 동유럽 쪽에서 들어온 침례 교도들의 영향이 훨씬 커요. большой- 남쪽과 동쪽에서 들어온 거예요. как раз именно из Восточной Европы было большое влияние баптистов на российских баптистов. 미국의 바티스트가 아닙니다. Это не американские баптисты. 미국의 바티스트들이 얼마간 러시아의 바티스트들과 관계를 맺은 것은 А то, что некоторое время были отношения, взаимоотношения между американскими и российскими баптистами, 구소련이 무너지면서부터예요, 사실은. после того, это сложилось, отношения сложились только после того, как распался Советский Союз. 그 전에도 조금 관계가 있었지만은 До этого были небольшие взаимоотношения. 지금 침례교는 지금 미국의 침례교하고는 소련 무너진 이후에 사실은 긴밀한 관계를 갖게 된 거예요. Но только сейчас, вот после распада Советского Союза, нынешняя баптистская церковь стала иметь более тесные отношения с американской 그래서 баптистской церковью. 러시아의 프로테스탄트는요, Поэтому российские протестанты, 사실은 미국 쪽의 영향을
보다는 유럽 쪽의 영향을 받은 거예요. 유럽 쪽의 получили 영향. больше влияния не от американцев, а больше от Европы. 근데 어떤 유럽이냐? Но какая Европа? 북쪽 유럽도 아니에요. И не северная часть Европы, 핀란드, 노르웨이, Ни Финляндия, ни 스웨덴, Норвегия, 덴마크 ни 이런 데는 Швеция, 대부분 ни Дания. 루테란스카야 Там больше церков이거든요. развиты лютеранские церкви. 근데 러시아는 그쪽에 영향 안 Но Россия не 받았어요. получила влияния от тех церквей. 그 어느 쪽입니까? Какое влияние, с какой стороны? 동유럽 쪽에 С восточной 특히 이제 Европы. 지금의 Это нынешняя 지금의 체코, Чехословакия, 체코슬로바키아 같은 거기에 보헤미아 있잖아요. 보헤미아. Богемия есть. 보헤미아 형제단들. Вот это братство, богемское братство. 이 사람들이 이제 Вот они как раз. 교회 역사 속에서 진젠도르프 백작이라는 사람이 있죠. Ой. 진젠도르프라는 Был там в истории христианства 괜찮습니다. Гиндендорф. 네, 그래서 이 형제단들 영향을 많이 받아요. 형제 То есть там было 교회. братство такое, да. 그런- Вот 그런- оно оказало большое влияние 네, 그런 사람들이 на. 박해를 피해서 동유럽으로 Они 그다음에 были 러시아 гонимы 남부까지 들어오게 된 и 거예요. спасались бегством. Они через Восточную Европу добрались до России. 그들이 고립된 생활을 했어요, 사실은. Они жили отделенно жизни на самом деле. 그 잘못한 거죠, 사실은. Ну, это было неправильно на самом деле. 독일이나 저쪽에서 독일이나 동유럽 쪽에서 이렇게 들어오면서 То есть они, когда выходили из Восточной Европы, в частности из Германии, а потом Германии, 러시아 땅에 들어왔는데 прибыли в Россию, 러시아 말 사용하지 않고 но не использовали русский язык, 독일어 사용하면서 говорили на немецком, 자기들끼리 마을을 형성해 и между 가지고 собой, значит, они только сами жили в каких-то отделенных селениях. 특히 이제 보통 교회 러시아 교회 역사 속에서 슈툰디스트입니다. И 슈툰디스트. поэтому российская история, она связана с штундистами. 이 슈툰디스트에서 러시아 침례교가 나온 거예요, Вот 사실은. как раз выходцы из этих штундистов и есть российские баптисты. 그리고 러시아 전역, 남부 전역에 흩어져서 불황을 이루고 살던 슈툰디스트들은요, И вот эти штундистцы, которые рассеялись по некоторой части России, 그들은 끝까지 러시아화하지 않았어요. они до конца так и не слились с Россией. 러시아 혁명 벌어지니까 И когда началась революция в 17 году, 종교 자유가 없어지잖아요. когда уже они лишились религиозной свободы, 미국이나 이제 전부 и 유럽으로 поэтому все стали 미국으로 выезжать 빠져나간 в 거예요. 많은 분들. Европу, в Америку, многие-многие. 미국으로 빠져나간 верующие. 사람 중에서 일부가 또 남아메리카로 빠져나가고. Попав в Америку, потом некоторая часть переезжала в Латинскую Америку. 그래서 우리 러시아 기독교 역사에 대해서도 우리가 조금 큰 Наверное, 가닥으로 좀 알 필요가 있죠. Немножко широкомасштабно, наверное, стоит знать также о российских протестантах, о верующих. 오늘 이 얘기를 할 것이 아닌데. Ну, конечно, я сегодня не об этом хотела говорить, 어쨌든 중요한 거는 но во всяком случае важно, 작은 것에 집중하다가 когда человек мало начинает концентрироваться, 크고 중요한 것을 놓쳐버릴 수가 что-то 있는 거예요. большое и важное может упустить. 오늘 우리가 화목제사에 대해서 이렇게 살펴보지만 Вот сегодня будем внимательно изучать мирную жертву, 이 제사의 목적은 하나님과 친밀한 교제에 있다. и целью вот этой жертвы является достичь тесного, близкого отношения с Господом. 그래서 레위기는 사람이 거룩하신 하나님과 어떻게 교제할 수 있는가 이 문제를 얘기하고 있는 거예요. И как раз книга Левит на основе этой главы рассказывает о том, как же человек может достичь мирного отношения с Богом. 제사, 희생 제사가 필요하다. Что требуется жертва, вот жертва, чтобы она пала. 예수 그리스도를 통해서 하나님을 만난다는 사실을 얘기를 하고 있고 Здесь имеется в виду, что на самом деле мы встречаемся с Богом через Иисуса Христа. 그다음에 레위기 후반부에 들어가면 А затем, когда мы читаем вторую половину книг Левитов, 하나님께 희생 제사를 통해서 친밀한 교제를 가진 사람은 а человек, который имеет тесные отношения с Богом через вот эту жертву, 이 땅에서 사는 동안 구별되고 거룩해야 된다 그 얘기하고 있어요. имеется в виду, что живя на этой земле, он должен жить 구별되고 святостной жизнью и 거룩해야 отделенной. 된다. 그러니까 레위기 다 공부하고 И 나서요. после того, как мы изучим всю книгу Левит, 우리가 어떤 사람이 돼야 돼요? какими людьми мы должны стать? 세상과 세상 풍국 속에서 더욱더 구별이 되고 Мы должны еще больше отдалиться от этого мира, от этих мирских привычек, 죄와 традиций, 잘못된 습관들을 버리고 оставить всякий грех, нехорошие привычки. 하나님 말씀과 기도를 통해서 더욱더 하나님과 친밀한 교제를 하는 사람이 되어 있는 게 맞는 И через 거예요. слово, через молитву мы должны иметь более тесное отношение с Богом. Вот это будет правильно.
그렇게 변화되지 않는다면 А когда человек так не меняется, 우리가 제사에 대해서 자세하게 배운 것이 무슨 소용이 있냐 그 тогда 말이에요. будет какой смысл будет внимательно изучать все жертвы? 이건 죽은 지식입니다. Это будет просто мертвым знанием. 하나님의 말씀은 살아있고 운동력이 있어요. А ведь Слово Божие, оно живо и действенно. 그래서 영과 혼과 관절과 골수와 Оно 찔- проникает до 찔러 составов мозгов, 쪼개기까지 до 한다. разделения души и тела. Проникает оно. 우리는 살아있는 하나님의 말씀을 공부하는 겁니다. Поэтому 살아있는 мы на самом 말씀. деле изучаем живое Слово Божие. 그 말씀이 우리 속에 들어왔을 И 때 когда это Слово входит в нас, 우리의 마음을 바꿀 거예요. 수술할 거다 그 말이에요. оно будет оперировать нашу душу, наше сердце, изменит наше сердце. 마음을 수술을 했으니까 И поскольку душа твоя прооперирована, 우리의 행동이 바뀌는 거예요. естественно, меняются наши поступки, дела. 그렇게 삶으로써 거룩해지지 않는다면 А если человек через свою жизнь не освещается, 우리가 하는 이 성경 공부는 실패입니다. тогда вот эти наши вот занятия библейские, они потерпят неудачу. 아무 의미 없는 거예요. Они будут просто бессмысленны. 그래서 단순하게 내가 성경 지식을 받아들이려고 하지 말고 И поэтому давайте мы изменим свои отношения к изучению, не просто принять в виде знаний все это. 우리가 항상 성경 공부를 하는 목적은 한 가지예요. Ведь одна цель, почему мы всегда изучаем Писание, 성경에 기록된 하나님의 말씀대로 살기 위해서입니다. чтобы жить по слову, написанному в Библии. 이거 놓치면 А когда мы это упустим, 아무것도 모르는 사람이에요. получается, что мы абсолютно ничего не будем знать. 제사에 대해서 아무리 자세하게 알아도. Как бы, несмотря на то, что вы будете очень подробно знать о приношениях, о жертвах. 공부 잘하는 사람은요. Вы знаете, человек, который хорошо учится, 시험 점수를 잘 맞는 사람이 아니고 это не тот человек, который получает хорошие оценки на экзамене, 내가 무엇 때문에 공부하는지를 아는 а тот, 사람이에요. который знает, для чего он учится. 그래야 살아있는 공부가 되는 И тогда у 거예요. него будет живая учеба. 예, 이제 세 번째로 화목의 제사를 드리라 그랬습니다. 화목 Итак, 제사. написано, что третья жертва, нужно принести жертву мирную. 이거는 감사의 뜻이 담겨져 있습니다. А здесь включается момент вот этого благодарения. 기쁨과 즐거움으로 잔치를 베풉니다. Когда с радостью, с весельем проводится пир, 그리고 제사를 устраивается. 지내는 사람들이 공동으로 함께 식사합니다. И те, которые приносят жертву, они вместе садятся и участвуют в трапезе. 화목제 이름에서 이미 알 수 있겠죠. Уже по самому слову «жертва мирная», да, мы можем узнать, догадаться. 이 제사를 통해서 어떤 예수 그리스도를 우리에게 나타내시는 거예요? Через эту жертву каким представляется нам Иисус Христос? 우리의 화평이신 그리스도입니다. Иисус, который является миром для нас. 예수 그리스도의 희생 제사로 말미암아서 죄인인 사람이 하나님과 화목한 관계가 될 수 있다는 걸 Через 얘기하는 거예요. жертву Иисуса Христа человек, являющийся грешником, будет иметь мирное отношение с Богом. 구원을 받았다 그 말은 Получил спасение. Вот эти слова 관계의 변화를 얘기하는 관계의 변화. говорят об изменении взаимоотношений. 그러니까 죄인인 나와 하나님의 관계가 화목한 관계로 바뀌었다 그 То есть 말이에요. мои отношения, когда я был некогда грешником, теперь эти отношения изменились в сторону примирения с Богом. 한 나라가 한 나라와 조약 화목한 계약을 맺었습니다. Вот когда между странами заключается мирный договор, пакт. 그러면은 그 나라들은 두 나라는 어떻게 해야 돼요? Теперь что должны делать эти две страны, два государства? 화목하자고 계약을 평화 조약을 맺었으니까 계속 평화합니까 자연스럽게 Вот 자동적으로? от того, что заключен был мирный договор, на самом деле они имеют мирные отношения друг с другом, добровольные отношения. 아니죠. Нет. 평화를 지키기 위해서 쌍방간에 노력을 하는 게 맞아요. Но правильно будет, если хотя бы они будут принимать какие-то усилия для того, чтобы были мирные взаимоотношения. 우리가 구원받을 때 하나님과 화목한 관계가 됐습니다. И когда мы получили спасение, мы получили примирение с Богом. У нас теперь такие 그렇다고 отношения. 영원히 화목한 관계가 유지되는 것은 아니다 그 말이에요. Но я хочу сказать, что навсегда, на постоянно вот эти отношения, к сожалению, не поддерживаются. 화목에 합당치 않은 모든 것을 버리지 않으면은 Пока человек не отбросит то, что
как бы противоречит вот этим мирным взаимоотношениям, 그리스도의 평강은 없는 거예요. мира Божьего у человека, у христианина не будет. 그 성경에 그리스도의 평강이 너희 마음을 주장하게 하라. И в Библии написано, да будет мир Божий, который будет контролировать ваше сердце. 우리가 구원받을 때 И когда мы получаем спасение, 제일 먼저 찾아오는 것이 마음의 평안이거든요. 마음의 прежде 평안. всего к нам приходит мир Божий в душе. 예수 그리스도의 십자가의 희생 제사로 말미암아서 죄의 형벌이 제거되었기 때문에 А поскольку мы уже освободились, как бы избавились от наказания за грех, потому что Иисус стал жертвой для нас, и Он взял на себя все наши грехи. 그래서 죽음에 대한 두려움이 제거가 되고 А теперь мы избавляемся от страха смерти, 지옥에 대한 형벌이 제거되었기 и 때문에 поскольку мы избавлены от наказаний в аду, 예수님 말씀에 대답할 수 있어요. и мы можем ответить на слова Иисуса. 우리를 구속하시고 사흘 만에 부활하신 예수님께서 제자들에게 나타나셔서 미르바함이라고 얘기를 했단 Когда 말이에요. Иисус умер на кресте и через 3 дня воскрес и явился ученикам, и Он сказал первые слова «Мир вам». 구원받은 사람에게 미르밤이라는 것이 사실이 되는 То 거고 есть получается, что эти слова касаются как раз людей спасенных. Первое, что должно к нам прийти. 여러분 지금도 미르밤 아십니까? А вот эти слова «мир вам» касаются сегодня и вас. Да. Есть у вас этот мир? 자, 여기 화목제 제물은 뭐예요? Итак, жертвой что является в жертве мирной? 1절에 В 보면은 первом стихе 자, 소를 드리려거든 수컷이나 암컷이나 흠 없는 것으로 앞에 드려라. «Пусть приносит из крупного скота мужеского или женского пола, пусть принесет ее Господу, не имеющую порока». 소를 살 만한 경제적인 형편이 안 되면 А когда нет материального достатка, чтобы принести крупный скот, 6절입니다. 6절. тогда в 6 стихе 읽어봅시다. читаем вместе. А если из мелкого скота приносит он мирную жертву Господу мужеского или женского пола, принесет ее, не имеющую порока. 이제는 Теперь 양인데 수컷이나 암컷이나 흠 없는 것으로 드려라. нужно принести мелкий скот, это или овцу, или козу, но чтобы мужеского или женского пола без порока. 죄로 멀어진 하나님과 사람 사이를 화목하게 하는 제사니까 То есть это жертва, чтобы мы имели мирное отношение с Богом, поскольку когда-то эти отношения были отдалены из-за 구별이 нашего 있을 수가 греха. 없습니다. 구별이 있을 수가 И 없어요. мы не можем как бы отделиться. 남자 여자의 구별, А тут теперь есть отделение мужеский пол 나이 или 든 사람과 женский. 젊은 사람들의 구별, Когда были когда-то развлечения, там мужчина или женщина, старый или молодой, 가난하고 부자 бедный или богатый. 이런 차별이 있을 수 없기 때문에 Теперь уже нет таких различий. 자기의 형편대로 소를 가지고 혹은 양을 가지고 혹은 염소를 가지고 이렇게 이제 드린다 И 그랬어요. теперь каждый по своим обстоятельствам материально может принести либо крупного скота, либо мелкого скота. 자, 로마서 여기 잡아두시고 5장 Оставьте 10절. закладку к Римлянам 5 глава 10 стих. Страница 192, к Римлянам 5 глава 10 стих. 192 страница. 10 стих. Читаем. «Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его». 자, 여기에서 이 화목이라는 말은 레위기의 화목 제사를 배경으로 하고 있는 Вот это 말입니다. слово «примирились», да, имеет как бы, оно написано здесь на фоне вот этой жертвы примирения из Левита. 갑자기 화목이라는 단어가 나온 게 아니에요. Это не просто то случайно, внезапно появилось слово «примирились». 그래서 여기 보면은 우리가 원수 되었을 때, 우리가 죄인일 때 То есть здесь написано, будучи врагами, то есть когда мы были грешниками, 아들이 죽으심으로 말미암아서 через смертью Сына Его. 화목 제사 때 짐승이 대신 죽은 것처럼 아들이 죽었다 그 Вот так же, 말이잖아요. как стал жертвой примирения и умер, да, вот этот сын. 그래서 하나님으로 더불어 화목하게 되었다. И тем самым мы примирились с Богом. 그 다음에 화목된 자로서는 Но будучи уже примиренными, 그의 부활하심이죠. 살으심을 인해서 благодаря вот примирению Иисуса Христа, Его воскресению, 구원을 얻을 것이니라. мы получим спасение. 무슨 구원이요? Что за спасение? 무슨 구원을 얻는다는 얘기예요. А что за спасение мы получим? Спасемся. Смертью сына. 여러분 성경에 Вот смотрите, в Библии, да, 구원을 받았다.
написано, допустим, получил спасение, 과거로 돼 있는 데가 있고 а в прошедшем времени где-то описывается, 구원을 받을 것이다. 미래로 돼 있는 데가 либо в 있어요. будущем времени, что получит спасение. 동일하게 구원의 전 과정을 얘기를 하지만 Одновременно здесь, конечно, имеется в виду все полностью спасение, 이게 무엇을 가리키는지 정확하게 알아야 но 돼요. мы должны четко знать, что, о чем эти слова говорят, чему учат. 로마서는 누구에게 기록했습니까? Книга к римлянам, кому было написано? 로마 지역에서 구원받은 사람들에게 보낸 편지잖아요. Это письмо было направлено спасенным верующим людям, живущим в Риме. 이미 구원을 받은 사람입니다. 죄 Это 사함을 받은 люди уже 사람들에게 получили прощение грехов, это уже спасенные люди. 죄 사함을 받은 사람들은 하나님과 화목한 자가 되었는데 А получившие прощение, они уже примирились с Богом. 예수님의 희생 제사로 화목하게 됐잖아요. Они получили примирение благодаря жертве Иисуса Христа. 그런데 예수님이 죽고 끝난 것이 아니고 사흘 만에 부활하셨잖아요. Но смерть Иисуса Христа все не закончилась. Через 3 дня Он же воскрес. 그래서 그의 살으심으로 인해서 И благодаря Его жизни, Его воскресению, 구원을 얻을 것이니라. мы спасемся. 무슨 구원이요? Какое спасение опять? 무슨 구원 말하겠습니까? Спасение, о каком спасении идет речь? 예수님이 다시 살아나셨다. 예수님이 что- 부활하신 것처럼 Вот так же, как Иисус воскрес, ожил, 우리도 다시 и 부활할 мы 것이다. также воскреснем. 몸의 구원을 얘기하는 Речь 거예요. идет о спасении плоти нашей. 이해되셨습니까? Понятно. 여기서 구원이라는 건 우리 죄의 용서를 말하는 것이 아니고 Здесь по спасению имеется в виду не прощение наших грехов, 우리 영혼만 구원한 것이 아니고 что спасается не только дух наш и душа, 주님이 다시 오실 때는 но когда грядет во второй раз Господь Иисус, 우리는 부활의 몸을 입을 거예요. мы облечемся в плоть, воскресшую плоть. 그래서 몸의 구원을 얘기하고 있는 И 겁니다. поэтому 몸의 구원. здесь речь идет о спасении плоти. 하나님은 우리 영혼만 중요하다고 말하지 않습니다. Бог не говорит, что только наша душа и дух 우리 важны, 몸도 중요해요. но и плоть наша важна 그래서 для Бога. 부활하신 예수님의 모습으로 우리를 부활하도록 하실 거다 그 И 말이에요. Бог сделает так, чтобы мы воскресли так же, как воскрес Господь Иисус. Вот, воскресшую плоть будем иметь. 내가 부활의 몸을 입는다는 증거가 뭐예요? И что является доказательством того, что я облекусь в воскресшую плоть? 여러분 무슨 증거 있습니까? У вас есть какие-то доказательства, что вы 무슨 증거로 나도 воскреснете? 부활한다고 얘기하는 거예요 На 도대체? каком основании мы можем говорить все же, да, что я тоже воскресну? Потому что Иисус Христос воскрес. 증거. Доказательства. 예수님이 죽었다가 Потому что 살아나셨잖아요. Иисус умер и воскрес. 그거 뭘 얘기하고 있는 И 거예요? о чем это говорит? Что 그 사실을 믿는 자는 верующий в этот факт, 그와 같이 다시 부활할 он 것이라는 также 증거예요. воскреснет. Вот где доказательства. 아니, 역사 속에서 죽었다가 산 사람이 있어야 В истории должен тот, который умер когда-то и воскрес. 내가 죽었다가 산다는 걸 믿을 수 있잖아요, И тогда 사람은. человек может поверить, что я тоже умру и тоже воскресну. 예수님의 부활은 Воскресение Иисуса Христа 거듭난 자의 부활의 증거입니다. это является доказательством того, что это воскресение будет у всех спасенных, рожденных свыше людей. 내 힘으로 부활할까요? Смогу ли я воскреснуть своей силой? Нет. 그러면요. Тогда. 누구 힘으로요? А чьей силой тогда? Иисуса Христа. 증거 Через 있습니까? Есть воскресение. доказательства? 무슨 증거로 그렇게 На каком 말씀하시는데? основании, на основе какого доказательства можете сказать? 여러분, 이제 우리 성경 공부한 지 오래됐습니다. Вот смотрите, мы уже давно изучаем Библию. 이론을 말하지 말고 Давайте будем говорить не теорию просто, 성경 말씀을 보여주세요. а 성경 покажите 말씀. слова из Библии уже. 어디 성경 어디에 그렇게 돼 있냐고요? Где в Писании написано об этом? 로마서 8장 К Римлянам 8 глава. 8장 11절입니다. 8 глава, 11 стих. 195 страница. 로마서 8장 К 11절. Римлянам, глава 8, 11 стих. Читаем. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Живущим в вас.
예수님의 부활은 성령의 역사입니다. А воскресение Иисуса Христа произошло благодаря действию Духа Святого. 그러니까 예수님을 다시 살리신 그 영이 너희 가운데 우리 안에 있으면 Воскресивший Христа из мертвых, если будет в нас, 예수를 다시 살리신 이가 성령이 그의 영으로 말미암아서 너희 죽을 몸도 살리시리라. то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. 그러면은 우리는 뭘 확인해야 돼요? И тогда в чем мы должны еще удостовериться, проверить? 예수를 살리신 그 영이 내 안에 있습니까? Есть ли во мне тот Дух, который воскресил когда-то Иисуса Христа? 있습니까? 없습니까? Есть или нет его? Есть. 증거는요? Доказательства? 증거 보여주세요. 증거. Покажите доказательства. 지식 이론 말고. Но только не знание, не в виде знаний или теории. 이제는 성경 말씀을 보여주실 수 있어야 Теперь 됩니다. уже пора находить нам места из Библии и показывать. 어디가 성령 우리 안에 있다고 되어 있습니까? Где написано, что Дух Святой находится в нас. 일단 여기 8장 얘기 먼저 봅시다. 8장. Ну, давайте вернемся к 8 главе. 자, 8장 23절 23 стих. 읽어봅시다. 8장 23절. Читаем 8 главу, 23 стих. «И не только она, но и мы сами, имея начаток Духа, и мы в себе стенаем, ожидая усыновления, искупления тела нашего». 성령을 받은 사람은요. Получивший Духа Святого, 몸의 구속을 기다리는 он 사람입니다. ожидает искупления тела своего. 그래서 우리는 구원받은 자는 성령을 받았다 이렇게 말할 수 있습니다. И мы можем сказать, спасенный человек – это тот, который получил Святого Духа, 성경이 그렇게 말합니다. поскольку Библия так говорит. 그러면 내가 성령을 받았느냐? Но получил ли я спасение, то есть Духа Святого, 이거 어떻게 확인해요? как я могу удостовериться, как я могу проверить? 에베소서 1장 К Ефесянам 1 глава. 에베소서 1장 13절입니다. 1 глава, 13 стих, страница 234. К Ефесянам 1 глава, 13 стих, читаем. «В нем и вы, услышав слово истины, благовествование вашего спасения и уверовав в него, запечатлены обетованным Святым Духом». 진리의 말씀 구원의 복음을 듣고 믿었을 때 Когда мы услышали слово истины, 하나님이 благовествование 우리에게 спасения, 보증으로 성령을 주신 и 거예요. уверовали, тогда Господь Бог в качестве залога дает нам Духа Святого. 부활의 보증입니다. 부활의 보증. Это как раз залог воскресения. 이해되셨죠? Понятно, да? 자, 그래서 복음을 듣고 믿을 때입니다. То есть, когда мы услышали Евангелие и уверовали. 자, 이것이 사실이라면 Если это факт, 이것이 사실이라면은 성령의 열매가 삶 속에 드러나겠지요. если это факт, тогда должны быть в нашей жизни плоды Святого Духа. 빛의 열매가 나타나겠지요. Плоды света должны проявиться в нас. 구원받은 증거가 삶 속에서 열매로 분명하게 드러나게 돼 있다 그 То 말이에요. есть вот эти свидетельства спасения, когда в нашей жизни есть плоды, в нашей жизни будут явны плоды этого спасения. 열매까지 확인했을 때 И когда мы доходим до того, что мы проверили плоды, 자기의 구원을 비로소 확신하는 거예요. вот тогда мы впервые еще раз удостоверяемся в своем спасении. 그 열매들은 결국 내 안에 성령이 있다는 것의 증거가 되는 겁니다. 삶 Потому что 속에서 эти 실제로. плоды в моей жизни являются доказательством того, что во мне есть этот Святой Дух. 자, 그래서 로마서 5장 10절에서 우리가 이제는 И в 5 главе к римлянам, 그림자인 화목 제사가 아니고 10 главе, что примирением это не просто является прообразом 실제로 жертвы 우리의 화목 제물이 되신 거예요. мирной, что 예수님께서. Иисус на самом деле стал для нас мирной жертвой. 요한일서 1 Иоанна, 4장 4 глава, страница 182, 10절입니다. 10절. 10 стих. 182 страница, 1 Иоанна, 4 глава, 10 стих. 읽어보겠습니다. Читаем. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши.
하나님이 우리를 사랑하셨기 때문에 Поскольку Бог возлюбил нас 우리 죄를 위해서 화목제로 그 아들을 보내셨다. и отправил Сына Своего для умилостивления за грехи наши, написано. 자, 예수님이 바로 화목 제물이셨다 그 То есть 말이잖아요. речь 화목 идет о 제물. том, что Иисус как раз явился жертвой умилостивления. 화목 제물이 드려졌다면 Но если была эта жертва умилостивления, 하나님과 화목한 관계가 된 거잖아요. это означает, что у нас установлены мирные отношения с Богом. 그래서 구약의 화목 제사를 모르면 예수 그리스도를 충분히 이해하기가 좀 И 어려운 поэтому, 부분이 если мы не 있다는 얘기예요. будем знать о сути мирной жертвы из Ветхого Завета, мы не сможем полностью понять Иисуса Христа. 그래서 사람에게 필요한 것은 Поэтому человеку что нужно? 우리가 여러 가지 각도에서 얘기를 할 수 Мы 있는데 можем говорить с разных точек зрения. 하나님과 화목한 관계가 필요한 거예요. 사람은 누구나. Любому человеку требуется мирное взаимоотношение с Богом. 사람은 죄인으로 태어나서 범죄하고 살아가기 때문에 Поскольку человек рождается как грешник и живет согрешая, 하나님과 원수 관계거든요. то 원수 есть 관계. имеет вражеские отношения с Богом, он является врагом для 하나님과 Бога. 교제가 끊긴 То 상태입니다. есть такое отношение, когда всякие взаимоотношения с Богом прерваны. 그런데 친밀한 교제를 회복하기 위해서 Но чтобы восстановить эти близкие отношения, 이스라엘에게 화목 제물이 필요했던 것처럼 вот так же, как Израилю требовалось принести мирную жертву, 역사 속에서 하나님께서 화목 제물이 되신 예수 그리스도를 준비하신 и 거예요. в истории Господь Бог приготовил Иисуса Христа, который должен был стать для нас жертвой умилостивления. 사람들은 아주 쉽게 생각합니다. Люди очень просто, 단순하게 почему-то, 생각합니다. очень просто легко считают, 예수님이 우리 죄 때문에 돌아가셨지. что ведь Иисус-то умер за наши грехи, 그리고 더 이상 알려고 하지 и 않아요. больше ничего дальше не хотят знать. 그죠? Так ведь? 그 사실만 믿으면 마치 모든 Они 것이 думают 다 так, 안전한 что 것처럼. если уверуют только в этот факт, в основном будет все в порядке. 그리고 예수 그리스도의 그냥 모든 것을 다 아는 И 것처럼. как будто бы все уже знают об Иисусе Христе. 그런데 질문 받고 봐요. Но попробуйте задать вопрос. 구원 받으셨습니까? 이렇게 하다가요. Когда спрашиваешь, вы получили спасение и далее, 당신은 하나님과 화목한 관계가 되셨습니까? 그렇게 물으면 뭐라 그럴 거예요? когда спросите, у вас установились мирные взаимоотношения с Богом, что же они ответят? 사람들 반응이 참 재밌습니다. Вообще интересная реакция людей. 믿음이 부족해서, Ну, не хватает веры, 열심히 부족해서, не хватает усердия еще. 뭐예요? 우리 죄를 사하신 예수 그리스도 외에는 알고자 하질 않은 거예요. То есть, что я хочу сказать, они не хотят знать, кроме того, что вот Иисус простил наши грехи. И 물론 всё. 그것 자체로도 중요하죠. Конечно, этот факт тоже очень важен. 그런데 예수 그리스도께서 십자가에서 돌아가셨다는 것은 Но то, что Иисус Христос умер на кресте, 단순하게 우리 죄만 용서했다고 하나님은 말하고 있는 게 아니에요. Господь Бог не говорит, что Он это сделал только для того, чтобы простить наши грехи. 그것은 우리의 속죄의 제사였지만 Это была жертва, искупление нашего. 동시에 화목 제사이기도 하다는 얘기를 하고 Но 있는 и в 거예요. то же время это стало жертвой мирной, жертвой умилостивления Иисус стал. Вот о чем речь. 고린도 후서 5장 2 Коринфянам, 5 глава. 5장 18절입니다. 5 глава, 18 стих. 2 Коринфянам, 5 глава, 18 стих. Страница 222. 2 Коринфянам, 5 глава, 18 стих. 222 страница. 5장 18절입니다. 5 глава, 18 стих. Читаем. Всё Все же же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. 예수 그리스도가 화목의 제물이 되셨기 때문에 Поскольку Иисус Христос стал жертвой примирения, 화목의 제사를 십자가에서 드리셨기 때문에 자신을 поскольку Он 내주셨잖아요. сам дал нам служение примирения на кресте, 또 우리에게 화목하게 하는 직책을 주셨다. и дал нам также это служение примирения. 화목 제사를 공부하는 사람은 Человек, который изучает жертву мирную, 이 예수 그리스도로 말미암아서 하나님이 우리에게도 화목하게 하는 직책을 주었다는 것을 기억을 해야 돼요. он должен помнить о том, что Господь через это и нам также дал служение примирения. 화목의 제사를 드리는 제사장이다 그 말이거든요. То есть мы являемся как бы священниками, которые должны провести
служении примирения. храм에 있는 신부가 제사장이 아니고 Не священник в храме является в данном случае священником. 교회당에 있는 목사가 제사장이 И не 아니고 пастор церкви является священником, 예수 그리스도의 십자가의 희생을 믿는 모든 사람은 а все люди, уверовавшие в жертву Иисуса Христа на кресте, 제사장입니다. являются священниками. 그리스도인의 구약적인 표현이 제사장이라는 말이거든요. Потому 제사장. что священник в Ветхом Завете здесь подразумевается Иисус Христос. В 구약의 Ветхом Завете. 예. 그래서 그리스도인은 누구나 뭐라고요? И поэтому христианин каждый, кто это? 제사장. Это священник. 근데 무슨 제사를 드리는 Но 제사장입니까? какое служение он должен принести? Какую 화목 жертву? 제사를 드리는 제사장이에요. Жертву примирения он должен принести. Вот священник. 이거 알아야 돼요. Это нужно знать. 그런데 그 화목 제사는 뭐예요, 도대체? А что ж такое служение примирения? 예수님이 십자가에 희생되심으로써 나와 하나님을 먼저 화목하게 했지요. Сначала Иисус стал жертвой, на кресте, и Он сделал так, чтобы я сначала примирился с Богом, 그 사실을 믿는 나는 화목제를 드리는 제사장이 됐습니다. и я уверовал в этот факт, теперь я тоже стал священником, который должен провести служение 그러면 примирения. 제사장인 내가 드려야 될 그 화목 제사는 뭐냐고요? Хорошо, вот я теперь священник должен принести служение. Какое служение должен принести? В чем оно заключается? Служение примирения. 19절입니다. 19 стих. «Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения». 이제 나는 그리스도인입니다. Теперь я христианин. 화목의 제사장입니다. Я являюсь священником служения 그러니까 примирения. 나를 하나님과 화목하게 한 그 말씀을 И вот это слово, которое позволило мне примириться с Богом, 하나님과 화목한 관계에 있지 아니하는 사람들에게 전하는 직분이다 그 말이에요. теперь я 전하는 имею 직분. вот такое служение, доносить это слово тем людям, которые из-за своих преступлений еще не примирились с Богом. 이해되셨습니까? Понятно, да? 너는 때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 Во всякое 전파하라. время проповедуй Слово Твое, Слово Божие. 이게 우리의 직분이에요. Вот наше служение, обязанность. 세상에는 다양한 사람들이 살고 있지만 В этом мире живут разные люди. 근데 세상 사람들 중에는 누가 있어요? Но среди этих людей в мире кто есть? 좋은 땅이 있단 말이에요. 좋은 땅. Есть добрая почва. 주님의 말씀을 받아들일 수 있는 마음을 가진 사람들이 세상에는 반드시 То есть 존재합니다. непременно существуют в мире люди, которые готовы, открыты для принятия Слова 우리는 Божьего. 그 사람이 누구인지 몰라요. Мы еще не знаем, кто эти люди. 하나님의 말씀을 전해보기 전에는 Перед тем, как проповедовать Слово 그 사람이 Божье, 좋은 땅인지 мы не знаем, представляет ли он добрую 흙이 почву. 얕은 돌밭인지 Либо, может быть, это каменистая почва, 가시떨기 밭인지 либо тернистая 길가와 같이 почва, 딱딱한 마음인지 либо вот это твердая почва при дороге. 몰라요. Мы не знаем. 말씀을 전해봐야 그 사람이 어떤 Когда 땅인지 уже 알게 되는 проповедуем 거예요. Слово Божие, начинаем, тогда мы понимаем, какую почву он представляет. 대다수의 땅들이 합당치 않은 땅일 겁니다. Бывает, что большинство вот этой почвы, они как бы не соответствуют. 그런데 소망이 있습니다. Но есть надежда. 하나님은 좋은 땅이 있다고 Потому 말씀하셨어요. что Бог сказал, что есть добрая почва. 그러니까 우리는 계속해서 사람들에게 Поэтому нам 말씀 нужно 전하는 일을 멈추면 안 되는 거잖아요. работать, то есть не прекращать слово 이것이 благовествования. 우리에게 맡겨진 화목 Вот это и 그 есть 제사장 직분을 행하는 거다 그 말이에요. то поручение, которое Господь дал нам, это служение примирения. 그러니까 레위기를 통해서 화목 제사를 배우고 Через Левит мы узнаем о жертве мирной, 실제 이 시대 속에서 и потом реально, как в этой жизни, 화목의 제사장이 되지 않는다면 если вы действительно в реальной жизни мы не станем служителем примирения, то есть священниками, 화목제에 대해서 배우는 게 무슨 소용이냐 그 тогда 말이에요. какую пользу будет иметь наше знание о жертве мирной? 이해되셨죠? 무슨 말 하는지? И надеюсь, вы поняли, что я хочу сказать. 그래서요, 우리가 뭐 하나를 배우면은 우리 삶까지 딱 가져다가 То есть 확실하게 실천이 Как 돼야 только мы что-то 그게 진짜인 изучаем, 거예요. это настоящий христианин тот, который тут же начинает применять это в своей жизни. 다른 사람에게는 하나님의 말씀을 한마디도 입을 열어서 말 안 하면서요. Но когда мы ни одного слова не говорим другому человеку о Боге, не открываем рты 교회 свои, 식탁에만 앉으면 а как только садимся в церкви за эти столы, 성경이 이렇고 мы говорим, 하나님 Библия 말씀이 такая-то, 어떻고 что Слово Божие такое-то.
여러분 화목 제사는요. Вы знаете, служение примирения, 교회 안에서 뭐 지내지 말고요. давайте ему проводить не внутри церкви, 교회 밖에서 하세요. а 교회 вне 밖에서. церкви, пожалуйста, будем служить. 교회 안에서 뭐 믿는 사람들한테 막 성경이 이렇고 А 저렇고 когда 그런 거 уже 하지 верующим 말아요. людям в церкви говорит, что Библия такая, ну не надо 그 этого 사람 делать. 방향을 잃었어요. Получается, этот человек потерял направление тогда. 자기가 누구에게 제사를 드려야 되는 줄 모르는 Это 사람이에요. человек, 지금. который не знает, кому нужно провести это служение примирения. 자, 근데 이제 여기 화목 제사에서 우리가 한 가지 번제나 속죄 제사, 다른 제사하고 다른 점이 하나가 있어요. Вот здесь в жертве мирно мы должны найти отличие. Вот чего нет, там в хлебном приношении, либо в жертве всесожжения. 번제 드릴 때요 비둘기를 드리라 그래. 비둘기 Вот 드리는 когда 사람도 в 있잖아요. жертву всесожжения там были люди, которые могли принести голубя, да? 근데 화목 제사를 드릴 때는 Но когда приносится жертва мирная, 비둘기 드리라는 말이 없지요. там нет речи о том, что можно принести голубя. 왜 그랬을까요? А почему так? Потому что это маленькое, 왜냐면은 화목의 제사는요 крупное. Дело в том, что при жертве мирной 항상 함께 식사하는 것이 있어요. 함께 식사. в жертве мирной включается момент, когда вместе совершают трапезу. 정말로 화목하다면 Если действительно есть примирение, 그 음식을 함께 먹고 나누고 기뻐하거든요. то есть когда приносят еду вместе, разделяют трапезу и радуются, веселятся за столом. 근데 비둘기로는 모든 사람이 나눠 먹을 수가 Но 없어요. если принести голубя, 너무 ну, 작아서, 고기가 невозможно 너무 разделить 작아서. его со всеми, поскольку небольшое малое количество мяса. 그래서 비둘기 제사는 없는 거예요. Поэтому жертва мирная не включает жертву в виде голубя. 그래서 화목의 제사는요. Поэтому в мирной жертве, 진짜 화목하려면 어떻게 чтобы 해요? действительно через эту жертву примириться, что нужно делать? 옆집 사람이 먹을 식량이 없네요. Вот у соседа нечего кушать, 근데 내가 옆집 사람하고 화목하게 지내야 돼요. но я должен иметь мирные отношения с соседом. 그럼 어떻게 해야 화목해요? А как я могу достичь этих отношений? 아이, 우리 서로 친하게 지냅시다. Давайте вместе дружить. 여름 휴가 때 우리 이스라엘 다녀올까요? 같이 Может быть, вместе 가족끼리. летом семьями съездить в Израиль. 그 화목하게 됩니까? Сможем ли таким образом достичь 옆집 사람은 먹을 мирных 것이 отношений? 없다니까요. Сейчас у соседа нечего есть. 무슨 해외 Ну 여행이요? какая зарубежная поездка 그 сейчас? 사람하고 화목하려면 뭘 드려야 되는 Чтобы 거예요? примириться с этим человеком, что нужно принести? 자기가 가신 양식을 나눠야지 화목이 되는 거예요. Примирение достигается, когда я поделюсь своей пищей с ним, 알겠습니까? с этим человеком. Понятно. 야고보서 2장입니다. Иакова 2 глава. 야고보서 2장 14절에서 16절. 2 глава, 14절에서 16절. Иаков 2 глава с 14 по 16 стихи, страница 170. Иаков 2 глава, стихи с 14 по 16, страница 170, Новый Завет. Читаем. Что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли эта вера спасти его? Если брат и сестра ноги и не имеют дневного пропитания, а кто-нибудь из вас скажет им, идите с миром, грейтесь и питайтесь, но не даст им потребного для тела, что пользы? 형제 자매가 헐벗고 일용할 양식이 없어요. Когда брат и сестра ноги и не имеют дневного пропитания, 배부르게 하라. и мы говорим, насыщайтесь, питайтесь. 얼마나 좋은 방법입니까? 배부르게 하래요. Ну, это же замечательно как бы способ, когда мы желаем, питайтесь, насыщайтесь, будьте сыты. 누가 배부르게 해야 될 것을 모릅니까? А кто не знает разве, что нужно быть сытым? 필요한 건 питаться. 양식이에요. Ведь человек нуждается в пище. 양식을 줘야 되죠. Нужно дать ему потребно для тела пищу. 그래야지 평안하고 И 화목하지요. тогда будет мир и примирение. 그런데 배부르게 하라. Но когда просто говорим и питайтесь, 이건 화목될 수 없어요. таким образом невозможно примириться. 그래서 초대교회 당시에 И поэтому в первоапостольских церквах ранних, 사도행전 2장에 보면은요. Деяний во 2 главе, можно увидеть, 복음을 믿은 사람들이 уверовавшие в благую весть, 자기의 재산과 소유를 팔아서 각 Они 사람의 필요를 따져 продавали 나누어 свою 주었다 이렇게 돼 часть 있어요. имения, состояния, и потом делились все между собой, да? 그러니까 우리에게 여유 있는 것은요 무엇이든지 И поэтому то, что мы имеем достатки, что бы это ни было,
그 중에 상당한 몫이 누구 거예요? Тогда и среди этого большая часть кому принадлежит? Значительная часть. 어려운 형제 자매, Она принадлежит людям, нуждающимся, братьям и сестрам. 어려운 이웃의 것입니다. И тем, которые 어려운 живут 이웃의 것이고 рядом с нами, кто 내 것 нуждается. 아닙니다. Это не мое. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 그리스도인은 자기 삶 속에서 Поэтому христианин в своей жизни 그 자기 삶 속에서 구제할 것이 있기 위해서 열심히 일하라 이렇게 돼 있어요. 구제할 것이 있고. должен работать усердно для того, чтобы он мог уделить какую-то часть другим людям, да, оказать милость. 간신히 나 한 사람 먹는 것이 전부 아니에요. Поэтому 겨우 내 한 사람 먹는 게 전부 아니다고요. это не то все, что я могу сам съесть. 그리고 еле-еле. 모든 것이 내 것이라고 생각하지 마세요. Поэтому давайте не думать, что все принадлежит мне, все мое. 하나님이 내게 여유롭게 주신 것은 То, что Бог дает мне в достатке что-то, 형제 자매와의 화목을 위해서 чтобы было примирение у меня с братьями и сестрами, 이웃과의 화목을 위해서 для примирения с соседями, ближними. 그들에게 돌아가야 될 몫인 겁니다. Вот эта вот часть, она должна возвратиться этим 그 людям. 몫을 나에게 맡긴 거예요. То 나에게 есть Бог 맡긴 просто 거예요. поручил вот эту часть, долю мне. 왜 이렇게 나한테 А 맡겨버렸을까? почему именно мне вот это все поручил? 하나님이 나를 알고 싶어 하셔요. Бог хочет познать меня, узнать. 그들을 위한 몫을 내 손에 줬는데 Вот Он дал в мои руки вот эту долю, которая 이거를 на самом 하나님의 деле 뜻대로 принадлежит 사용하느냐 им. 사용하지 않느냐를 보시기 И он 원하는 очень 거예요. хочет наблюдать. Бог наблюдает, насколько я по воле Божией, как следует, распоряжаюсь вот тем, что Он мне дал в мои руки. 그러니까 재물을 어떻게 쓰느냐, Поэтому как мы будем использовать свое состояние? 하나님이 내게 주신 시간을 어떻게 쓰느냐, Как я буду пользоваться временем, данным Богом? 이건 그리스도인 인생에서 중요한 것이 되는 거예요. Вот эти 중요한 것. моменты являются важными в жизни христиан. 그래서 하나님의 뜻대로 이런 것들을 사용하도록 계획을 세우고 습관을 가져야 되는 게 맞는 И 거예요. поэтому вот как я смогу все это использовать для воли Божией, как я буду планировать и вообще буду иметь привычку распоряжаться ими, вот это будет верно для христианина. 히브리서 13장, Евреям 13 глава, 히브리서 13장 16절입니다. 13 глава, 16 стих, Евреям, 13장 16절. страница 274. 13 глава, 16 стих. Читаем? Не забывайте также благотворения и общительности, ибо таковы жертвы благоугодны Богу. 하나님이 기뻐하시는 제사, 화목의 제사다 그 말이에요. Вот эта жертва благоугодна Богу, как раз жертва примирения, мирная жертва. 선을 행하고 항상 Творить добро, благо, 서로 나눠주기를 잊지 말라. быть общительным, чтобы разделять друг 여기 с другом. 보면 서로 두고 하죠. Так что-то этого слова 거기는 здесь 다르게 не 돼 вижу. 있으니까 Благотворение. Друг с другом тут 네. в корейском. 서로. Ну, 거기는 어떻게 돼 있어요? 없어요. 그래요? Не забывайте также благотворение и общительности, то есть 여기는 друг с другом. 하여튼 Но во всяком случае, 이렇게 해야 됩니다. 이렇게 нужно вот 살아야 так и 됩니다. жить, 이게 поступать. 제대로 화목 제사를 지내는 вот 거예요. тогда мы на самом деле правильно приносим жертву мирную. 근데 화목 제사를 드릴 때 Но когда приносим жертву мирную, 이 제물과 함께 드리는 소제가 있어요. 소제. вот 특별한 소제. с этой жертвой мирной мы приносим особую жертву относительно хлебного приношения. 7장, 레위기 7장 Левит, 7 глава, 11절에서 14절입니다. с 11 по 14 стихи. Страница 111, 7 глава Левит, 11절에서 14절 같이 с 11 по 14 стихи. Давайте прочитаем. Вот закон о жертве мирной, которую приносит Господу. Если кто благодарность приносит ее, то при жертве благодарности он должен принести пресные хлебы, смешанные с елеем, и пресные лепешки, помазанные елеем, и пшеничную муку, напитанную елеем, хлебы, смешанные с елеем. Кроме лепешек, пусть он приносит в приношение свое квасный хлеб, при мирной жертве благодарной. Одно что-нибудь из всего приношения своего пусть принесет он в возношение Господу. Это принадлежит священнику, кропящему кровью мирной жертвы. 여기
무교병과 또 Здесь- 유교병을 드리라 그랬죠. Так, здесь написано о пресных хлебах, да, и хлебах квасных, то есть с Почему елеем. квас? 자, 보세요. Вот здесь смотрите, 레위기 2장 소제를 드릴 때는 вот когда во второй главе Левита приносили хлеб на приношение, 누룩이 들어가면 안 Только 되죠. пресный. туда нельзя было, чтобы класть закваску, Ни да? меда, ничего. 누룩이 들어가면 안 됩니다. Нельзя было класть закваску. 그런데 화목 제사를 드릴 때는 Но когда приносится жертва мирная, 누룩 없는 떡도 되지만 подходят и пресные лепешки, 누룩이 있는 떡도 아무 문제가 안 되는 거네요. и квасный хлеб. Тут никаких проблем не было. Примерный, да? 왜 А 그럴까요? почему так? Потому что уже спасенный. 자, 이렇게 무교병이라는 거는요. Вот это пресные лепешки, что означает? 물론 이제 죄가 없는 거를 얘기하는 Ну, 거죠. конечно, здесь имеется в виду, что здесь нет греха. 그래서 하나님께 충성하고 когда 하나님께 человек- 감사의 상징으로 향기로운 제사를 드리는 겁니다. А 12절에 보면은 в 12 стихе то, что Господь, человек радуется за спасение, да, и приносит жертву благоухание приятное Господу. 근데 우리에게 문제가 되는 거는 Но проблема для нас может стать 13절에 в 13 стихе. 또 유교병을 화목제 감사 희생과 함께 그 예물에 드리되 Кроме лепешек, пусть он приносит приношение свое квасный хлеб, пример на жертве благодарной. 무슨 얘기예요? Так, о чем тут речь? 사람을 떡이라고 한다면 Если представить человека в виде хлеба, 자, 우리는 자, 누룩이 든 떡이에요. 누룩이 든 떡. мы являемся квасным хлебом. 그러니까 제사를 드리는 사람도 죄인이에요, И 사실은. даже человек, который приносит жертвоприношение, он тоже грешник на самом деле. 그 유교병 누룩이 든 떡을 하나님이 받으신다는 얘기잖아요. То есть речь идет о том, что Бог принимает и квасный хлеб. 그러니까 죄인인 우리를 받으신다는 Он 얘기예요. принимает нас, грешников. 그리고 И 구원받은 다음에도 даже после спасения 우리는 여전히 유교병 상태, мы 유교병. все так же находимся в состоянии квасного хлеба. 무슨 얘기예요? О чем речь? 죄의 본성을 여전히 То 가지고 есть вот эта 있어요. греховная Корень сущность натура у нас все так же есть. 그래서 나는 구원받았어도 유교병입니다. Даже получив спасение, я по-прежнему являюсь квасным хлебом. 유교병 상태에서 내가 하나님과 화목하게 되는 거예요. Находясь в состоянии квасного хлеба, я устанавливаю отношения примирения с Господом. У меня есть примирение с Богом. 이해되셨습니까? Понятно, да? 좀 어렵습니까? Немножко сложно? Спасенный человек с корнем греха, который, да? С корнем греха. 네, 그러니까 뭐냐면 죄 지을 구원을 받았지만 Даже получили спасение, да? 죄 용서는 받았지만 получили Греховная суть прощение. осталась. 죄를 지을 수 있는 성품은 그대로 지금 내 안에 Все равно у 있잖아요. нас идет склонность да, все так же грешить. Она осталась, 이게 никуда не 누룩이 들어있는 делась. 떡이다 그 말이에요. Это 나는 означает, 누룩이 что 들어있는. есть, мы представляем квасный хлеб, где есть закваска в 근데 виде 누룩이 греха. 들어있는 떡이지만 Несмотря на то, что мы представляем квасный хлеб, 하나님과 교제할 수 있다 없다? мы можем, тем не менее, общаться с Богом или нет? 있다는 얘기입니다. 있다는 Можем. 얘기. Вот о чем идет речь. 그 얘기예요. 그래서 유교병도 된다고 지금 얘기를 Поэтому 해요. говорится, есть что мирно- можно приносить и квасный Мирная хлеб. благодарность. 그래서 하나님께 화목의 제사를 드릴 때는요. 무교병도 드릴 수 있고 Когда 유교병도 приносим 드릴 수 жертву 있는 거예요. мирно, человек может принести и пресный хлеб, и квасный хлеб. 이해되셨죠? Понятно? 그렇게 하고 이제 이 제사를 어떻게 И 드리느냐? как еще приносили эту жертву мирную? 레위기 3장 3 глава, возвращаемся к 2절, Левит. 3장 2절 봅시다. Читаем 2 и 3 стихи. «И возложит руку свою на голову жертвы своей, и заколет ее у дверей скини собрания, сыны же Аароновы, священники, и покропят кровью на жертвенник со всех сторон. И принесет он из мирной жертву Господу тук, покрывающий внутренности, и весь тук, который на внутренностях». 안수한다. Вот так возлагает руку. 안수라는 거는 그냥 손을 얹는 걸 말하는 게 Возложение 아니에요. рук, не думайте, что это просто легкое возношение руки. 여기 Кладут руку. 희생 제물이 있으면은요. Вот идет, вот если жертва, 자기 있는 힘을 다해서 완전히 이렇게 누르는 거예요. человек со всей силы должен надавить на эту жертву рукой. 제가 Все, видите, как вы надавили, что ж сигнализация сработала. 왜냐하면 Почему он так делает? 화목의 역할을 제사 예물에게 맡긴다는 행위를 통해서 Вот это означает, что вот сейчас вот роль примирения он возлагает на эту жертву 제사를 саму. 드리는
나와 그 제물이 하나다 그 말이에요. Это означает, что и жертва, и я, приносящий эту жертву, являемся одним целым сейчас. 그래서 Поэтому 이 짐승이 바로 저로 인정해 주세요 그 말이거든요. это означает, что ну примите меня в виде этой жертвы, в 그런 виде 의미에서 этого 안수하는 животного. 겁니다. Вот с этой точки зрения возлагает руку на жертву. 그 다음에 피를 번제단 사면에 뿌리는 거예요. И затем кропят кровью на жертвенник со всех сторон. 여기 요겁니다. 요거. Вот эта схема. 네모로 생겼잖아요 번제단. Вот квадратный 여기 жертвенник. 있잖아요. 요겁니다. 불타오르는 거. 여기. На рисунке, где огонь горит. 요 번제단이거든요. Вот это жертвенник всесожжения. 여기 사면에다가 동서남북 Вот 사면에다가 четырех 피를 뿌리는 сторон, 거예요 생제물에. значит, кропят кровью этого жертвенного животного. 그래서 하나님이 화목제를 만드신 이유는 И почему Бог придумал вот эту жертву мирную? 사람을 하나님께 나아오도록 하기 위한 목적이거든요. Целью было одно, только чтобы человек мог прийти к Богу. 그래서 독생자의 피를 흘리셔서 И должна была пролиться кровь единородного Сына, 하나님과 사람 사이에 가로막힌 담을 헐어내는 거예요. чтобы вот разрушить стену, которая была между Богом и человеком. 그래서 예수님의 피가 하나님과 우리 사이에 담을 한 거거든요. И поэтому как раз кровь Иисуса Христа послужила тому, чтобы пала вот эта стена или преграда, которая была между Богом когда-то и человеком. 이사야 성경 Исайя 성경 50, 9장입니다. 59 глава Исайя, страница 728. Пока. 59장 1절 2절입니다. 59 глава Исаии, стихи 1-2, страница 728. 1절 2절. Первый, второй стихи. Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лицо его от вас, чтобы не слышать. 하나님과 사람 사이에 담이 있습니다. 담. Между Богом и людьми есть преграда 즉 죄의 담입니다. в виде греха. 근데 이 담이 헐어지지 않으면 화목한 교제가 안 되는 И 거예요. пока эта преграда не падет, не будет у нас отношения примирения. 우리가 구원받을 때 Когда получаем мы спасение, 이 담이 헐어졌습니다. 예수님의 эта 피로. преграда, благодаря крови Иисуса Христа, пала, была разрушена. 구원받은 다음에도 И 마찬가지예요. даже после спасения то 우리의 же 죄가 самое. 있다면 Если у нас есть грехи, 다시 담이 세워지는 거예요. опять эта же преграда будет поставлена. 그래서 Поэтому 주님의 화목하게 하는 그 제사의 피가 이 담을 무너뜨리는 겁니다. вот эта кровь Иисуса, нашего Господа, 그리고 во время жертвы мирной, как раз позволяет разрушить 우리를 эту 하나님 преграду. 우리가 구원받았다는 것을 생각나게 하는 거예요. И чтобы мы опять вспомнили о том, что мы спасенные люди. 근데요 이게 그 에베소서 2장 13절에 보면은요. К Ефесянам 2:13, страница 235, 에베소서 2장 13절에 Ефесянам 2:13, 13 стих. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовою. 14절입니다. 14 еще. Ибо Он есть мир наш, сделавший из обоих одно и разрушивший стоявшую посреди преграду. 너희가 전에는 멀리 있던 너희가 Некогда вы были далеко, 그리스도 예수 안에서 그리스도의 피로 가까워졌다. но теперь стали близки кровью Христовою. 그는 우리의 화평이시다. А Он есть мир наш, 불로 하나를 만들어서 중간에 заделавший 막힌 из 담을 обоих 헐었다. одно и разрушивший стоявший посреди преграду. 여기는 무슨 얘기하는 거냐면 О чем идет здесь речь? 이스라엘 사람들은 약속의 백성이었지 않느냐. Разве израильский народ не является народом обетованным? 근데 이방인인 너희들은 А вот вы, язычники, 이스라엘 밖의 사람들이었다. вы были вне Израиля. 약속도 У 없었고 вас не было ни 너희들은 обета, 소망도 у 없었다. вас не было ни надежды, 하나님도 없었다. и Бога не было. 너희는 멀리 있던 Вы 자들이었다. были некогда очень далеко.
그런데 하나님께서 예수 그리스도를 Но 통해서 Бог через Иисуса Христа 이제 유대인과 이방인의 이 구별 막힌 담을 сделал так, 헐어버린 거다 그 чтобы вот 말이에요. эта стоявшая посреди между Израилем и язычником преграда пала, 왜? разрушена была. 왜? Почему? Для чего? 예수님은 화목 제물이기 때문에 Потому что Иисус является жертвой примирения. 하나님과의 화목만을 이루신 게 아니고 Он не только установил примирение между Богом и людьми, 동시에 사람들 간의 но и 화목도 в то 이루신 же 거다 그 время 말이에요. Он восстановил примирение между людьми. 그래서 유대인과 이방인의 구별이 십자가로 말미암아서 없어진 И 겁니다. благодаря кресту вот это разделение между иудеями и язычником пропало, 이해되셨죠? исчезло. 그러니까 예수님이 십자가에서 돌아가셨을 때는 То есть, когда Иисус Христос умер на кресте, 우리 죄를 용서하셨고 영원히 умирал на кресте, Он навечно простил наши грехи, 그리고 하나님과 죄인인 우리의 관계를 화목하게 하셨고 и Он установил отношения примирения между нами, грешниками, и Богом. 그 다음에 이 땅에서는요. А на этой земле что Он 이제는 сделал? 이스라엘과 이방인의 구별도 없어졌어요. 화평이 Теперь уже 되버렸다 그 всякое 말이에요. разделение между Израилем и язычниками исчезло. То есть у нас примирение с ними. 그래서 그런 구별이 없어요. Теперь нет различий. 그래서 이제는 새로운 백성을 만들었어요. И 새로운 теперь 백성. Бог сотворил новый народ. 새로운 백성이 뭐예요? А новый народ кто это? 유대인 중에서 구원받은 사람들과 Среди иудеев спасенные также люди. 이방인 중에서 구원받은 사람들을 И также спасенные люди среди язычников. 하나님의 Этих 새로운 людей 백성으로 삼아 Он 주셨어요. сотворил новый Божий народ, Бог. 이게 뭡니까? Что здесь имеется в виду? 교회입니다. 교회. Церковь. 교회. 자, 그래서 거기 15절, 15절 И 보시면 далее читаем 15 стих тут же. «Упразднив вражду плотью своею, а закон заповедей учением, дабы из двух создать в себе самом одного нового человека, устрояя мир». 자, 여기 이 둘로 자기 안에서 한 새 사람을 지어 화평하게 하시고 Дабы из двух создать себе самом одного нового человека, устрояя мир, то есть для мира. 여기 한 사람이 교회예요, 교회. То есть один новый человек здесь имеется в виду церковь. 사람을 말하는 게 Не 아닙니다. человек здесь имеется в 자, виду. 에베소서 성경은 Когда читаем послание к Ефесянам, 교회가 무엇인가 설명하고 있는 там идет 거예요. объяснение, что такое церковь. 그래서 여기 한 새 사람이 И 교회입니다. поэтому один новый человек здесь церковь. 그래서 예수님의 십자가에 피 흘리신 그 십자가의 제사로 말미암아서 새 사람 교회가 생긴 거다. То есть благодаря крови, пролитой Иисусом Христом на кресте ради нас, создается, образуется новый человек, то есть образуется 이제 교회 церковь. 안에는 그러면 민족적인 구별이 있습니까? 없습니까? В церкви теперь есть какие-то различия по национальности, по нациям? Есть? 없습니다. Нет. 빈부의 구별도 없고 Нет различий между богатыми и 잘 бедными, 배우고 못 배우고 구별도 между 없고 образованными и невежественными. 피부색에 의한 구별도 없고 Нет расовых различий. 민족적인 구별도 없는 거예요. Нет различий между национальностями. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그러니까 교회 안에 이런 것이 들어오는 것은 죄가 되는 И 거예요. поэтому, когда вот эти негативные явления входят в церковь, это грех. 우리 목사님은 조금 있는 사람들만 좋아하더라. Что наш пастор любит тех, у кого есть деньги. 하나님이 헌 것 아니 하나님이 허는 것을 왜 자기가 세우냐고요. Интересно, почему Бог все это разрушил, а человек хочет заново создать? 그게 죄입니다. Это грех. 그래서 Поэтому 외모로 사람을 판단하면 안 돼요. 외모로. Нельзя нам судить человека по внешнему виду, внешне судить. 잘 배우고 멋진 Вот он 사람이면요. образованный, какой-он симпатичный, вот и Ой, 이리로 замечательный. 앉으세요, Вот, 그러고요. пожалуйста, садитесь сюда, вы достойны. 그냥 볼품없이 입고 딱 Вот кто-то 오면은요. такой невзрачного вида, кто придет. 앉거나 말거나 알아서 И все 하겠습니다. равно, куда он сядет, сам сядет, найдет себе место. 어쩌면 저 사람 안 왔으면 좋겠는데 Либо уж лучше бы не пришел он. 혹시 여러분 교회 가운데 그런 사람 있어요? Может быть, в нашей церкви есть такие люди, которые 아, так 저 사람은 안 различают, 왔으면 좋겠는데 о котором бы мы сказали, ну лучше бы он бы не пришел. 우리가 누구간데 А кто мы такие, чтобы мы вот так 그런 рассуждали? 생각하면 안 되죠. Абсолютно не имеем права. 그리고 그리스도인은 И поэтому еще христианин, 이런 구별이 없어졌기 때문에 поскольку уже нет таких различий, 모든 사람하고 화평해야 됩니다. он должен быть в отношении примирения со всеми людьми в мире должен быть. 모든 사람하고 화평하도록 노력해야 То есть 됩니다. хотя бы должен стараться иметь мирные отношения, взаимоотношения со всеми. 여기까지 알아야 됩니다. Вот до сюда мы должны знать. 히브리서 12장 К Евреям 12 глава, 14절입니다. 14 стих.
273 страница, 12 глава, 14 стих. Старайтесь Иметь мир со всеми и святость, без которой никто не увидит Господа. 여기 보면 Здесь мы видим, 모든 사람으로 더불어 화평함과 거룩함을 좇으라. оказывается, нужно стараться иметь мир со всеми и святость. 그러니까 그리스도인은 모든 사람과 화평하려고 해야 되고 Поэтому христианин должен прилагать все усилия, чтобы иметь мир со всеми 그리고 людьми. 다른 사람과 관계 속에서 깨끗하려고 해야 되는 게 И 맞아요. должен стараться быть чистым 이것이 в отношении 그리스도인의 с другими 특징입니다. людьми. Это 이것이 특징이에요. особенность христиан. 이런 것이 없이는 아무도 주를 보지 못하리라. Потому что без этого никто не увидит Господа. 그러니까 화평함도 없고 거룩함도 없는 사람이 나는 구원받았다. Когда человек не имеет ни мира, ни святости и говорит, что он спасенный, 그런데 성경은 а ведь Библия, 그 тем не 사람은 менее, 주를 보지 못하리라. говорит, что он как раз не увидит Господа. 그는 구원 안 받았다 그 말이에요. Значит, он не получил 그는 천국에 спасения. 가지 못할 사람이다 그 Это 말이잖아요. значит, что он не войдет в Царство Небесное. 그러니까 교회 안에서 어떤 사람이 구원받았다고 И 말하는데 поэтому, если в церкви кто-то говорит, утверждает, что он спасенный, 만나는 사람마다 변론거리가 но 되고 с 갈등 каждым 구조가 돼요. встречным он начинает ссориться, спорить, ругаться, конфликтует, 이 사람의 믿음은 뭘까요? тогда что за вера у этого человека? Нет веры. 거기에서 돌이키지 않으면 끝내 돌이키지 Если 않으면 он до конца не обратится, не исправится, 얼마의 시간이 걸릴지 몰라도 неизвестно, сколько времени на это понадобится. 그런 갈등 속에서 벗어날 수 없다면 Но если он не может избавиться от этих конфликтных отношений, 그 사람은 하나님과 화목한 관계에 놓이지 않은 사람이라는 этот 증거가 되는 человек, 거예요. это доказательство того, что он не имеет никакого мира и самим Богом. 자, 그래서 모든 사람과 더불어서 화평하라는 명령이 우리에게 주어진 Поэтому 거고 это просто приказ или повеление для нас стараться иметь мир со всеми и 이건 святость. 그리스도인의 본성에 속하는 거예요. Но это относится также к сути самих христиан. 그리스도인은 다투려고 하지 않습니다. Христиане не должны ссориться с кем-то. 손해를 볼지라도 Даже я понесу какой-то урон. 손해 보는 쪽을 택하는 게 Я лучше 그리스도인이에요. выберу эту сторону, чем ссориться. Вот таким должен быть христианин. 1루블도 손해 안 보려고 하지 마세요. Ну не пытайся хотя бы 자, 1 그거- рубль не потерять там 그거 ради 그리스도인으로서 этого. 되게 부끄러운 Это 거예요. очень стыдно для христиан, чтобы не потерять даже 1 рубль. 자, 그 다음에 Далее. 이 희생 제물은 제사를 드린 다음에 이제는 나누는 И 겁니다. после того, как приносится эта мирная жертва, потом делятся между собой, разделяют эту. 거기 보면 жертву. 이제 뭐 여호와께 드릴 것이 3절에 3장 3절에 보면은요. В 3 стихе, то что в 3 главе 3 стихе, 내장에 덮인 Господу нужно 기름과 принести в жертву тук, покрывающий 모든 внутренности, 기름과 두 콩팥. и весь тук, который на внутренности, и обе почки, и 그러니까 тук. 이것은 하나님께 화제로 드려라 화제. Это нужно сжечь для 태워, Господа. 태워서 드리라 그 Да, 말이거든요. это жертва на огне, нужно сжечь и принести Господу. 여기 기름이라는 것은요. Здесь под туком 그 히브리 단어에서 на еврейском слове, 기름 그러면은요. когда мы говорим тук, жир, 고기 중에서도 가장 기름진 고기 그럴 때 это когда мы говорим, что вот мясо, там больше всего сала, 이게 뭐예요? 최상의 고기다 그 말이에요. это 최상의 고기. означало, что это является продуктом высшего качества. 그러니까 가장 좋은 것은 То есть 하나님께 самое 드리는 것. лучшее нужно принести Богу. 그리고 옛날 이 раньше- 이 옛날 이 동방 시대에도요. Вот на Ближнем Востоке в те времена 고기 중에서 가장 среди- 귀한 고기가 어느 среди 부위냐면 мяса, знаете, какая была самая такая ценная часть мяса? 기름이 있는 부분이 가장 Там, 좋은 где 고기. есть сало, тук. 그러니까 저같이 고기를 못 먹는 사람은 기름 없는 것을 좋아하고요. Вот я, например, не очень обожаю, не люблю мясо, я люблю постное мясо. 진짜 고기를 잘 먹는 А 사람은 вот те, которые знают толк в мясе, 진짜 хорошо 맛을 아는 едят, 사람은 которые знают вкус мяса, 기름 있는 쪽을 먹는 они 거예요. выбирают мясо, где есть сало немножко. 그래서 하나님은 우리에게요 И Бог нам 최고의 것을 원해요. 가장 좋은 걸 желает от 원합니다. нас получить самое лучшее. 우리 삶 생활 중에서도 То есть в нашей реальной жизни, 성경을 읽을 때도 когда мы читаем Писание, 기도를 할 либо 때도요. когда молимся, 쓰고 남은 시간 주지 말고요. пожалуйста, не будем уделять на это время самое такое оставшееся время, когда на все потратили и остальное время этому посвящаем. 가장 맑은 정신으로 주님과 대면할 시간을 드려야 돼요. Мы 가장 должны вот 맑은 это время 정신으로. посвятить тогда, когда у нас самое такое
такое ясное сознание, разум. 가장 방해받지 않는 시간을 드리는 게 То 맞아요. время, когда никто не мешает нам, 그래서 не отвлекаемся. 하루 생활 중에서 성경 읽는 시간도요. Вот когда в течение дня мы уделяем время на чтение Библии, 짧든 пусть это 길든 будет короткое время, либо 좋은 시간에 долгое. 갖다가 둬야 되는 거. Самое 먼저 лучшее время, прежде всего, мы должны уделить этому, прежде всего. 헌금할 때도요. И когда приносим пожертвования, 지갑에 종이 뭐 동전이든 지금 뭐 종이 돈이든 있는데요. вот у меня в кошельке есть банкноты, есть медь, 어떤 거 드려야 돼요? что я должен принести? 10룩을 드렸을 때 그 뭐 낡은 돈이든 새 돈이든 그 무슨 관계가 있어요, 사실은. Даже когда 가치는 10 рублей 똑같은데. приносим, да, либо это в виде бумажки, либо в меди, да, но ценность одна, какой 그런데 но 마음이 когда твое сердце 그 중에서도 깨끗한 거. все равно ищешь что-то чище среди этого, почище. мы 그런 ищем. 마음으로 하라 그 말이에요. Вот с 그런 таким 마음으로. сердцем, чтобы мы приносили приношения. 그러니까 Поэтому, 한 주일에 계획을 세울 때도 когда мы планируем себе неделю, 한 달에 계획을 세울 либо 때도 на месяц что-то планируем, 1년에 계획을 세울 때도 на год планируем, 하나님께 드리는 시간을 제일 먼저 정하는 게 прежде всего 그리스도인으로서 이게 맞는 определите 거예요. время, если вы христиане, время для Господа сначала выделите. 토요일 오전, В субботу до обеда, 일요일 오전, в воскресенье до обеда. 뭐 일요일 오전 그리스도인이 모이는 시간이잖아요. Ну, это время собрания христиан. 그러면 요 시간은 딱 주님께 드리는 시간으로 완전히 구별을 해버려야 돼요. Но 처음부터 это время от 어떤 начала, 일이 있어도 что бы ни было, но полностью мы посвящаем Богу. да. 눈이 아무리 많이 와도 Как бы много не был большой снегопад там, 나라가 전쟁이 даже 터졌어도 война уже разразилась в стране, 내가 죽게 생겼어도 я при смерти, 그 시간 누구한테 드리라고요? но это время кому я должен 먼저 посвятить? 이렇게 구별해서 살으라 그 То есть 말이에요. это означает, сначала вот отделись и живи. 근데 사람들이 어떻게 하냐면 А люди обычно как 그때 делают? 봐서요. 그때 Ну там 봐서. посмотрю, там 시간이 видно будет, 되면, как 형편이 будет 되면 возможность, время будет. 하나님이 퍽이나 기뻐하시겠습니다. Ну, ох, будет, как будет Бог радоваться этому? 야, Кавычки. 보세요. Ну вот смотри, 음식이 있는데 вот есть пища, 자 보세요. 다른 사람을 대접하고 싶어요. я хочу угостить кого-то. 그럼 어떤 음식 줘야 돼요? Какую пищу я должен ему 그 предложить? 중에서 제일 좋은 Ну, 부분으로. самую лучшую часть. 근데 어떤 사람이 그래요? А некоторые говорят, 음식 да, 주면서 предлагая пищу. 아이고 먹다 보니까 이게 Вот, 남았는데 вы 이거 знаете, я 드세요. поел, это осталось, пожалуйста, покушайте. 내가 거지냐고요. А что, я нищий? 먹다 남은 걸 왜 줘요 나를? Почему? Зачем мне нужны эти остатки? 그러니까 이게 말도 중요해요. То есть 말도 насколько мы 자기 должны 마음은 그게 아니고 진짜로 оставаться в словах. 진짜로 Может 접대하고 싶었는데 быть, человек-то не имел в виду это. да? 이거 남았으니까 드립니다 От 하는 сердца. 것하고 Вот просто взял и сказал, что это осталось, я вам даю, 내 предлагаю. 당신을 위해서 이걸 마련했습니다 하고 А надо 완전히 было- 다른 얘기가 되는 Вот если 거예요. бы сказал, я это для вас приготовил, то совсем другая разница. 제가 большая 이것 때문에 разница. 한번 크게 싸운 적이 있어요. Однажды из-за этого я даже сильно поругался. 한 20살쯤 Мне 됐는데 было где-то 20 лет, 카페 주인이요. и вот хозяин кафе, 제가 차를 마시러 들어갔는데 я пошел специально попить чаю, 손님들이 거의 없었어요. посетителей почти нет. 자기들끼리 뭘 막 Ну 먹더라고요. вот там работники кафе между собой что-то кушают. 그 다음에 저를 생각을 해서 뭘 먹으라고 이렇게 가져다 준 거예요. А потом вспомнили меня и что-то принесли мне 근데 покушать. 뭐라 그랬냐면 И знаете, что сказали? 우리 이게 먹다가 보니까 이게 Ой, мы 남았는데 тут 드세요. поели, осталось, покушайте, пожалуйста. Поешь. 이렇게 화가 나가지고 Я разозлился. 내가 거지 새끼냐고. Ну, я нищий, что ли? И поругался с ним. 그 사람은 그런 마음 У 아니었어요. него-то сердце было 좋은 마음으로 другое 했어요. расположение сердца было. Он с хорошим расположением 우리가 сказал. 사람에게 주는 것도 그렇잖아요. Если 사람에게 даже 주는 것도. человеку, да, мы вот так вот бываем, совершаем 근데 하나님께 ошибки, 드리는 거는 а тем более, когда мы приносим Богу. 그래서 그리스도인은 Поэтому 시간도 христиане и время, 물질도 и материально 그 что-то, 무엇도 все, что есть, 가장 좋은 것으로 드려야 самое 돼요. лучшее должен принести 이게- Господу. Да? 이게 마음입니다. 마음. Это сердце, состояние 하나님에 сердца. 대한 진실한 마음이에요. Это искреннее сердце по 하나님 отношению к 그거를 Богу. 기뻐하시고 Бог этому радуется. 그 사람에게 하나님이 복을 주시는 И 거예요. Бог этого человека благословляет. 그래서 아이들에게 왜 헌금하는 습관을 들이라고 И 하냐면 почему мы должны детей учить, да, чтобы у них была привычка приносить пожертвования? 왜 그럴까요? Для чего мы это делаем? 교회가 돈이 필요해서요? От того, что церковь нуждается в деньгах? 그게 아니고 Нет. 하나님께 드리는 습관이 들어있는 사람이 Человек, если имеет привычку приносить Господу, 하나님을 경외하는 습관이 있는 то есть у него 사람이거든요. есть 그 마음이 있는 привычка да, в 사람이거든요. душе, да, у него есть боязнь Богу, он ходит в страхе Господнем. 자, 그 잠언 3장 한번 봐봅시다. Притчи, 3 глава, посмотрим.
Страница. 잠언 3장 9절 10절입니다. 641 страница, 3 глава, стихи 9-10. Притчи, глава 3, 9-10 стихи. Читаем. «Чти Господа от имени Твоего и от начатков всех прибытков Твоих, и наполнится житницы Твои до избытка, и точила Твои будут переливаться новым вином». 네 재물과 네 소산물의 처음 익은 열매를 여호와를 공경하라. Чти Господа, почитай Господа от имени Твоего и от начатков всех прибылей Твоих. 이건 재물뿐만이 아니라 모든 것을 Но это 얘기하는 касается не 겁니다. только имения нашего состояния, но и всех. 그러니까 всего. 왜 하나님께 먼저 А 드릴까요? почему прежде всего Господу мы должны принести, 그는 чтить Его? 일상생활 속에서 하나님을 중심으로 살아가고 있다는 증거거든요. Это доказательство того, что этот человек тем самым, да, в центре своей жизни поставил Господа. 그 재물이 얼마인지를 하나님이 보는 게 아니고 Потому что Бог смотрит не на количество этого приношения, 그 마음을 보셔요. Он смотрит на сердце. 그리고 나서 어떻게 하십니까? И потом что делает? 네 창고가 가득히 И 차고 내 наполнится 집들의 житницы 포도주를 твои до 넘치리라. избытка, и точила твои будут переливаться новым вином. 그러니까 마르지 않는 샘을 갖게 돼요. И 마르지 않는 получается 샘. как бы неиссякаемый колодец, 이런 마음을 источник. 가지고 있으면은 삶 속에서도 하나님의 은혜를 경험한다 그 То есть 말이잖아요. если у нас такое сердце настроено, да, это означает, что мы в своей жизни будем испытывать вот Божье благословение. 우리 교회 식구들이 오해하는 게 있어요. Вот есть одно заблуждение в нашей церкви. 아이고 우리 구원받고 천국 가는 게 막 이제 천국만 가고 막 영적인 것이 최고라고 생각하는데 Я считаю, самое главное это духовное что-то, самое главное получить спасение и войти в Царство Небесное. 영적이라는 거는요. Но ведь духовное, 우리의 일상 생활을 얘기하는 거예요. здесь имеется в виду наша повседневная жизнь. 그래서 하나님을 잘 섬기면 Поэтому, если будем хорошо, правильно служить Господу, 죽은 다음에만 복을 받는 게 не 아니에요. только после смерти получаем 우리는 благословение, 죽은 войдя в 다음에만 Царство. 복 받자고 말하는 사람들 아닙니다. Мы не те люди, которые говорят, что только после смерти будем благословенны, войдя в Царство. 살아있는 동안에도 Пока живы на этой земле, 주님의 도우심과 주님의 은혜를 Господь 입을 수 있는 거예요. помогает нам, и будем мы жить в благодати Божией. 근데 내 마음이 어떠하냐? Но какое же мое сердце? 그래서 기름과 두 콩팥으로 드려라. Поэтому принесите тук и 2 이 почки. 콩팥은요 사람의 감정이나 생각을 말하는 Под 거거든요. почками подразумеваются наши человеческие чувства, эмоции и мысли. 우리 안에 있는 거예요. То есть то, что есть внутри нас, да? 밖에 드러난 외형적인 물질보다는 우리의 마음을 드려야만 진정한 화목이 된다 그 말이에요. Поэтому истинное примирение будет не то, когда мы внешне что-то принесем Господу, а когда внутри, в сердце 그리고 что-то. 화목 우리 제사에는요 желание. 제사장에게 하나님께는 기름과 콩팥을 드리지만 И вот смотрите, когда идет жертва мирно, да, священник приносит Богу тук и почки, 근데 제사장에게는 제사 드리는 사람에게는 а вот человек, который приносит эту жертву, да, 흔든 가슴과 뒷다리라고 он 했어요. должен принести грудь потрясения и так, что там еще? 뒷다리니까 다리, 오른편 И 뒷다리. правую ногу. 그거를 제사 드리는 사람에게 먹으라 그랬습니다. Это означает, что нужно принести Господу потрясение жертвы, вознесение жертвы должен принести для 레위기 Бога. 7장 보셔요. 레위기 7장. 7 глава Левит. 레위기 7장 30절에서 34절입니다. С 30 по 34 стихи. Посмотрим, что это такое. 7 глава, стих 30 по 34, 112 страница. Своими руками должен он принести в жертву Господу тук с грудью, должен он принести, потрясая грудь перед лицом Господним. Тук сожжет священник на жертвеннике, а грудь принадлежит Аарону и сынам его. И правое плечо, как возношение из мирных жертв ваших, отдавайте священнику. Кто из сынов Аарону приносит кровь из мирной жертвы и тук, тому и правое плечо на долю. Ибо я беру от сынов Израилев из мирных жертв их
грудь потрясания и плечо возношения, и отдаю их Аарону священнику и сынам его вечный участок от сынов Израилевых. 기름은 태워서 하나님께 드립니다. Тук сжигает и приносит Господу. 34절에 제사장에게는요. А в 34 стихе вот этому священнику 흔든 가슴과 그 뒷다리를 주었다. приносит грудь потрясания и плечо возношения. 가슴을 드렸다 그 말은요. Вот грудь, приносит грудь потрясания. Грудь, что это означает? 이거는 이제 그리스도와 함께 다시 살아났다 그런 의미가 있는데. Здесь подразумевается, что опять мы ожили вместе со Христом. 우리가 생각할 때 И вот мы как думаем? 가슴은 하나님의 사랑을 나타내거든요. Поскольку грудь, она является символом Божьей любви, 그러니까 и 그리스도인들은요. поэтому христиане, 이것은 요제니까 요제는 и 흔드는 поскольку 거거든요. нужно 앞뒤로 потрясание, 흔드는 거. жертва потрясания, когда вот просто трясут. 각이 Это же, 이게 вот представь, 가슴살입니다. что 가슴살. это куриная грудка, 그냥 주면 안 되고 так просто нельзя принести. 앞뒤로 흔들어서 줘야 돼요. нужно 흔들어서 потрясти, 이렇게. вот 이게 вперед, 요제입니다. назад, это 왜 이걸 будет 흔들라고 했냐 그 말이에요. жертва потрясания. Почему нужно трясти? 우리는 하나님의 사랑을 받았는데 Вот мы получили Божью любовь, 구원받을 때 첫사랑이죠. и когда получаем спасение, это первая любовь. 살다가 А 보면 когда уже живешь, 이 사랑이 식어져요. эта 식어져. любовь охладевает. 그러니까 사랑이 식지 않도록 Чтобы 계속 любовь не охладевала, нужно 흔들라 그 без конца 말이에요. трясти. 이건 우리 몫인 Это 거예요. наша уже участь, наша 그래서 доля. 흔든 가슴을 가지고 있어야 되는 Итак, 거예요. поэтому даже 사랑이 식어서는 안 된다 그 иметь 말이에요. грудь потрясания, да, нельзя, чтобы любовь охладевала. 레위기 때는 이 Во 사람들 времена 실제 그걸 левитов, 먹었지만은 они на самом деле ели эту грудь 우리 시대 потрясания. 그리스도인들에게는 이 в 사실을 наше 가르치고 있는 거예요. время говорит о чем все это? 그 다음에 오른쪽 뒷다리는 Ну, о любви Божией. И 오른쪽 затем 뒷다리 плечо возношения, либо там нога вознесения. 들었다가 내렸다가 То есть поднимают и 이런 опускают. 제사를 드리라 그랬잖아요. Вот такую жертву потрясения нужно принести. 우리의 힘이 대신 Вознесение. 들었다가 우리의 힘이 대신 주님은 하늘에 계시고 Вот наша сила, Господь Иисус, находится на небесах, 우리는 이 땅에 있습니다. а мы на этой земле. И 올렸다 вот 내렸다 так 이렇게 하는 거죠. возносим, опускаем. 그리고 뒷다리라는 거는요 И вообще голень здесь имеется в виду. 힘이거든요. 힘. Она означает силу. 하나님의 능력을 나타내는 Это 거예요. означает, здесь является сила Божья. 그러니까 우리는 가슴을 뜨겁게 흔들고 Итак, мы горячо потрясаем грудью. 우리 삶 속에서 하나님의 능력이 나타나도록 해야 И в 돼요. нашей жизни нужно, чтобы сила Божья 매일의 проявлялась. 삶 속에서 하나님의 능력을 경험하고 살 것을 얘기하고 있는 Здесь 겁니다. имеется в виду, что в ежедневной жизни мы должны жить, испытывая силу Божью. 그래서 두 가지 기억하면 돼요. И нужно две вещи тут помнить. 우리 몫은 뭐라고요? Что наша доля в чем 우리가 заключается? 제사장이니까 Если мы священники, наша участь в чем? 하나님이 흔든 가슴을 좋아하셔요. Богу нравится грудь потрясания. 그 다음에 뒷다리인데 사실 오른쪽 뒷다리라고 이렇게 И 돼 плечо 있어요. возношения. И не просто плечо, а правое плечо. 우리의 올바른 행실입니다. Это 올바른 наши 행실. правильные поступки. 거룩하고 올바른 행실. Святые правильные 그래서 поступки. 마음에서 사랑이 식지 않아야 되고 올바른 во-первых, 행실에서 멀어지면 안 되는 걸 Это 얘기하고 있는 означает, 겁니다. чтобы любовь у нас не охладевала, и чтобы мы жили, правильно поступая. Вот о чем идет речь. 이해되셨죠? Понятно, да? 안 됐어요? Нет. Грудь потрясания, плечо возношения. написано плечо. Да, у 예, нас 그냥 плечо. 그 마찬가지예요. Но это одинаково. 왜냐- Пастор 왜냐면은- говорит, почему? 그 번역의 차이입니다. 번역의 차이. Это разница в переводе. 그래서 뭐 어깨로 이렇게 돼 있는데요. Вот 정확하게 так, 얘기하면 다리입니다. плечо. 원어 성경의 다리. Но в оригинале нога имеется в виду, ноги. 근데 뿌라바야 녹입니다. Но еще правая нога. Голень. 뒷다리니까 빼르네. Передняя, задняя? Задняя? Задняя. 예. 왜냐면 뒷다리가 힘이 있거든요. Потому что 뒷다리가. сзади нога имеет больше силы, оказывается. Просто плечо имеется в виду, поэтому, наверное, передняя. Надо же плечо перевели как ноги. Ну ладно. Больше вы- 그 아니 제가 То 이거 есть ноги как плечо. 번역을 찾아봤어요. Я 번역을. специально поискал перевод, почему 왜냐면 тут 제가 разница. 한국 성경하고 러시아 성경 번역이 달라서 Поскольку я видел разницу в переводе на корейском и на русском, 원어 성경이 어떻게 돼 и 있는가 посмотрел в 확인을 해봤더니 оригинале, проверил. 오른쪽 뒷다리가 맞아요. Правильно будет правая задняя нога. Там на самом- А, у вас на корейском. 자, 마태복음 5장 9절입니다. От Матфея 5 глава 9 стих. 5 глава. 5 глава от Матфея 9 стих. Страница 4.
Святость. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. 화평케 하는 자는 복이 있을 것이요 저희가 하나님의 아들이라 일컬음을 받을 것이다. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. 그리스도인은 누구라고요? Кто такие христиане? 화평케 하는 자입니다. Миротворцы. 그래서 화평케 하는 이자가 바로 하나님의 아들이고요. Именно миротворцы являются сынами 그래서 Божьими. 화평은 주님의 특징일 뿐만 아니라 십자가의 특징일 뿐만 아니라 그리스도인의 특징인 И 겁니다. поэтому мир относится, примирение относится не только к Христу, но и к христианам. 그래서 번제에서는요 При жертве всесожжения 가죽을 벗기고 нужно было кожу снять, 닭을 뜨고 там на 다리를 части 자르고 разделить, 내장과 потом ноги 정강이를 отделить, 씻고 внутренности 이런 게 있는데 помыть там. 이건 번제에서만 나타나요. Но это происходит только при жертве всесожжения. 이거는 예수님의 희생을 Здесь имеется в виду, 하나님이 받으신다는 것을 얘기하는 거고 здесь означает, что Господь Бог принимает жертву Иисуса Христа таким 화목 образом. 제사는요 А вот когда мирная жертва идет, 하나님 쪽보다는 제사를 드리는 사람 쪽에 강조점이 здесь 있어요. больше акцент делается на того человека, который приносит жертву, 그래서 не на Бога, не на священника, 하나님과 Бога. 교통하는 사람 예배자에게 기쁨을 주시는 그리스도입니다. То есть христиане это те, которые являются миротворцами, которые дают радость. 그 다음에 이제 마지막으로 И в конце, 레위기 7장 13절 7 глава Левит, 13 стих. 7장 13절입니다. 7 глава, 13 стих. «Кроме лепешек, пусть им приносят приношений своих квасный хлеб, при мирной жертве благодарный». 이게 아까 얘기한 거잖아요. Недавно мы говорили об этом. 예배를 제사를 드리는 사람 성품 속에 죄가 있기 때문에 누룩을 허용하신 거예요. И поскольку человек, который приносит жертву, все равно у него есть греховная сущность, поэтому Бог допускает квасный хлеб, то есть грех допускается. 자, 이해되셨죠 이거는? Вот понятно, это стих, да? 근데 20절 한번 Ну 봐보세요. вот 20 стих давайте посмотрим. Если же какая душа, имея на себе нечистоту, будет есть мясо мирной жертвы Господней, то истребится душа-то из народа своего. 하나님은 죄인인 우리를 받지만 Бог принимает нас, грешников, но 여기서 말하는 죄인이라는 죄의 본성을 가진 사람을 здесь имеется в 말합니다. виду человек, имеющий греховную натуру. 근데 예배를 드리는 제사를 드리는 사람이 И вот человек, который приносит мирную жертву, да, 양심과 행실에 죄가 있으면 если у него, вообще любую жертву, да, если у него в душе есть совести грех, 그러면 нечистота, 제사 드릴 수 없습니다. тогда он не может принести служение. 부정한 자는 금지예요. То 금지. есть нечистые запрещены. 부정한 자는 Нечистые, 하나님과 화목 제사를 드릴 수가 없는 겁니다. нечистые запрещены, они не могут принести мирную жертву Господу. 이해되셨습니까? Вот о чем речь. 자, 뭐 이런 말입니다. То есть я хочу Нечистый, не сказать, спасенный. 네. 죄인은 제사를 화목 제사를 드릴 수 있습니다. 죄인은. грешник может принести жертву мирную. 여기서 말할 때 죄인이라는 거는 Здесь под грешником подразумевается 죄 지을 수 있는 본성을 가진 사람을 человек, 말하는 겁니다. который имеет вот эту греховную сущность. Да? 그런데 범죄한 사람은 Но человек, который уже согрешает реально, 이 사람은 안 되는 совершает 거예요. беззаконие, 그 문제를 처리하기 전에는 он не должен принести жертву, пока не решит проблему 이 со 사람은 своим 부정하기 грехом. 때문에 제사 금지입니다. Он не чист, поэтому он не может принести мирную жертву. 이것이 요한 1서를 얘기하고 있어요. 요한 Здесь 1서. идет перекличка с 1 Иоанна, 요한 1서 1장 보시면 1 главой. 1 Иоанна, 1 глава, страница 180. 요한 1서 1장 3절 4절. 1 глава, 3-4 стихи, страница 180. 1 Иоанна, 1 глава, страница, стихи 3-4. О том, что мы видели, слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами, а наше общение с Отцом и Сыном Его Иисусом Христом. И сие пишем вам, чтобы радость ваша была совершенна. 요게 지금 우리를 구원하신 것은 Здесь мы видим, что то, что Он спас нас, 하나님과 사귐이 있도록 하기 чтобы 위해서입니다. мы имели общение с Богом. 이 압쉐니가 화목이거든요. 화목. То есть общение и есть примирение как раз. 근데 우리의 이 교제는 사귐은 Но вот наше общение,
아버지와 с Отцом 그 아들 예수 и 그리스도와 Сыном Его Иисусом Христом, 그리고 우리와 구원받은 사람들과의 사귐입니다. и с нами, да, то есть с нами уже спасенными людьми идет общение. 그런데 이 사귐을 위해서는 Но вот ради этого общения 금지되는 게 있어요. есть 금지. что-то запрещенное, то, что 부정한 것들은 это 안 돼. нечистое. Да? 7절 보시면은요. В 7 стихе: «Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха». 여기 우리가 빛 가운데 행해야만 되는 То 거예요. есть мы должны ходить только во свете. 어둠 가운데 행하면서 교제하고 있다 거짓말입니다. Если человек ходит во тьме и говорит, что он имеет общение, он лжет. 근데 여기서 그 아들 예수의 피가 우리의 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요. 이게 무슨 말이에요? А что эти за слова? Что кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. 여기 우리 모든 죄가 뭐예요? Что здесь имеется в виду под всяким грехом? 이미 구원받은 사람이 Уже спасенный человек 짓는 죄입니다. 짓는 죄. согрешает. 구원받은 사람들이 지은 То есть 죄예요. всякий грех имеется в 실제로 виду 지은 грехи, реальные грехи спасенных уже людей. 이걸 왜 깨끗하게 한다고 했을까요? Почему тут написано, что нужно очистить нас? 구원받았어도 Даже получив спасение, 죄를 지으면 если человек согрешает, 하나님과 화목한 관계가 깨진 вот эти 상태예요. отношения, примирение с Богом, они разрываются. 그러니까 다시 화목해지려면 И поэтому, чтобы восстановить это отношение примирения, 예수 그리스도의 피를 의지하는 거예요. нужно довериться уже опять крови Иисуса 그러면 관계 Христа. 회복이 된다는 И тогда 얘기입니다. отношение восстановится. 그런데 Вот о чем 만약에 речь. Но если 8절에 в 8 8절 стихе 읽어봅시다. читаем: «Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, и истины нет в нас». 어떤 사람이 나는 죄가 없다. Кто-то говорит: «Я не имею греха». 그러니까 죄의 본성이 없다 그 말이에요. То есть он имеет в виду, что у меня вообще нет греховной натуры, сущности греши. 이 사람은 구원 안 받은 사람. Так это человек не спасенный. 지금 이렇게 돼 있죠. Вот о чем идет речь. 스스로 속인 것이고 진리가 우리 속에 있지 않는 거예요. 그 사람은. Получается, этот человек обманывает самого себя, и истины нет в нем. 그러니까 어떤 사람이 어떤 목사가 Вот один пастор там, 예수님이 십자가에서 돌아가실 때 우리 죄 지을 수 있는 성품을 가져가 버렸다. говорит, что когда Иисус умирал на кресте, Он не только простил наши грехи, но и забрал с собой вот эту нашу греховную сущность, натуру греши. 그 사람 속에는 진리가 없네요. Получается, в этом человеке нет истины. 구원 안 받았다 그 Да 말입니다. он сам не спасенный. 그 다음에 10절 보시면 10 стих. «Если говорим, что мы не согрешили, то представляем Его лживым, и слова Его нет в нас». 나는 죄를 도무지 안 짓는다. Я вообще не грешу, 구원 받았기 때문에. потому что получил спасение. 그 사람 뭐라고요? То значит, он как себя представляет? 자기는 전혀 죄 안 지었대요. Как будто он вообще никогда не 그러면 грешит. 하나님이 거짓말했다고 말하는 사람이다 그 Тогда 말이에요. получается, что как бы Бог является лживым, 하나님은 그렇게 말한 적이 хотя 없거든요. Бог так не говорил. 그래서 그의 말씀이 우리 속에 있지 않는다. Тогда получается, и слова Его, то есть Бога, нет в нас. 말씀 없는 사람이다. То есть человек без Слова 구원 안 Божьего. 받은 사람이다 그 말이에요. Этот человек не спасен. 그러니까 아이고 예수님 피로 구원 받았기 때문에 내가 다시는 죄 안 짓는다. 누구라고요? Поэтому человек, который говорит, что я получил спасение и больше никогда не буду грешить, кем он является? 지옥 갈 사람이라고요. Человек, который достоин ада. 나는 죄 지은 본성도 없다고. Что у меня нет даже вот этой греховной сущности во мне. 이건 자기 머릿속으로 혼자 왔다 갔다 То 하는 есть это 거예요. он сам думает, сам как 자기 хочет. 머릿속에서만. У него в голове только вот такие 스스로 속은 거예요. мысли. Он сам себя обманывает. 근데 이렇게 속은 사람이 교회 역사 속에서 지금도 많다 그 Но, 말이에요. к сожалению, вот таких много людей, которые обманывают самих себя. 그러면 진짜 그리스도인은 어떤 상태냐? Хорошо, тогда истинный христианин, 연약해서 Что себя 범죄할 수도 представляет? 있다. он слаб по натуре, да, и может иногда согрешить. 근데 범죄하자 그 말 Но 아니에요. здесь не имеется в виду, что я вас призываю грешить. 자기가 자꾸 죄에 넘어지면서 나는 성경에 범죄할 수도 있다고 했지 않느냐고 이렇게 하나님 핑계 대면 안 됩니다. Нельзя нужно говорить, что вот я грешу, потому что Бог сказал, что у меня есть греховная натура грешить, поэтому я могу грешить. 그거 옳지 않아요. Это неправильно будет. 자, 9절 보십시다. 9 стих.
Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. 구원받은 사람이 죄를 지으면 Когда спасенный человек согрешает, 죄를 자백하고 он 버리랍니다. может исповедовать грехи и бросить, 그래야 больше не 하나님과 грешить. 화목한 관계가 회복이 И 되는 тогда 거예요. восстанавливается у него отношение примирения с Богом. 자, 이건 누구한테 하는 말이에요? Кому обращены эти слова в 9 구원받은 стихе? 사람들한테 하는 К 말입니다. спасенным людям. 여러분 성경 이해를 할 Вы 때 знаете, чтобы понять Библию, 히브리서 9장은요. к евреям 9 9장 глава, 10장은요. 9 и 10 главы, 우리가 다음 시간에 배울 в 건데 следующий раз мы будем изучать ее. 속죄 제사에 대한 거예요. Там идет о жертве искупления, о грехе, 즉 о жертве 구원에 за грех. 어떻게 구원받느냐에 대한 얘기입니다. О жертве за грех, то есть как получить спасение 근데 идет. 요한 1서는요. А вот 1 Иоанна, 어떻게 구원받느냐의 문제가 вот 아니에요. вопрос не в том, как получить спасение, 어떻게 하나님과 화목한 관계에 놓이느냐를 얘기하는 а 거예요. речь идет о том, как мы можем иметь отношение 즉 примирения с 화목 Богом. 제사에 대한 얘기입니다. То есть 이게. речь идет о жертве мирной. 히브리서는 속죄 제사, К евреям говорится о грехе, о жертве за грех, 요한 1서는 а 1 화목 제사. Иоанна речь идет о жертве мирной. 그러면 구별이 돼요, 이 두 Это 성경. здесь таким образом можно разделить, да? 히브리서 2장, 아니 요한 1서 2장에 보면은요. Во второй главе 1 2장 Иоанна, 2절에 저는 우리 два. 죄를 위한 화목제물이니 во втором стихе, Он есть умилостивление за грехи наши. И не только за наши, но и за грехи всего мира. 그래서 화목 제사에 대한 얘기입니다. Поэтому речь идет о жертве умилостивления. 그리고 진짜로 딱 한 개만 더 봅시다. 짧게 Давайте еще 얘기할게요. один посмотрим, я кратко просто. 레위기 3장 17절 보시면 Левитам 3 глава, 17 стих. Левит 3 глава, 17 стих. Это постановление вечное в роды ваши, во всех жилищах ваших, никакого тука и никакой крови не ешьте. 너희는 기름과 피를 먹지 말라. Не ешьте тука и никакой крови. 이는 너희 모든 처소에서 대대로 Это 영원한 постановление 기름이다. вечное в роды ваши, во всех жилищах 왜 ваших. 영원히 기름과 피를 먹지 말라고 А 했을까? почему навечно нельзя есть ни тука, ни крови? 이거는 기름은요 항상 성경에서 Вот тук всегда в Библии, да? 성령의 그림자잖아요. Это 성령의 прообраз 그림자. Духа Святого. 그다음 피는요 А кровь, 생명의 근원이 되신 예수 그리스도를 얘기하는 거잖아요. речь идет об 예수님의 Иисусе 피를 Христе. 항상 말하는 거거든요. 사실은 Под кровью всегда подразумевается кровь Иисуса Христа, которая является основой всех жизней. 그러니까 제사를 드리는 사람이 반드시 주의해야 되는 게 Поэтому приносящий жертву непременно должен обращать внимание на то, 기름과 피를 먹지 말라. 영원히. что навечно есть постановление не есть никакого тука и никакой крови. 그럼 기름 먹지 말라가 뭘까요? А что означает не есть никакого тука? 마태복음 12장에 От Матфея 12 안 главе, 찾으셔도 можете 돼요. не искать. 성령을 회방하지 말라죠. Не 성령을 хулите 회방하지 Духа 말라. Святого. 기억하시겠습니까? Помните это слова, да? 성령 회방하지 말라는 Не 얘기예요. хулить Духа Святого. 하나님의 역사를 보고 역사인 줄 알면서도 Зная, что тут действие Бога идет самого, 고의적으로 이것은 Когда 마귀의 역사다 이렇게 하지 말라 그 намеренно 말이에요. говорят, что это действие дьявола, вот что нельзя 이건 делать. 성령 회방이 되는 Это 거예요. получается хуление на Духа Святого. 예수님이 귀신을 딱 Вот 쫓아내니까 когда Иисус изгонял бесов, 바리새인들이 и 보고 фарисеи, видя все 이게 это, 하나님의 역사인 걸 알았어요. они знали прекрасно, что тут было действие Бога. 하나님의 역사니까 귀신이 쫓겨나는 거죠. Поэтому же ведь дьявол-то изгонялся. 근데 예수님한테 뭐라 Но 그랬어요? они что сказали Иисусу? 바알세불의 힘을 빌어서 귀신을 Что 저가 силами 쫓아내는도다. Зевула изгоняет бесов. 하나님의 역사인데 귀신 역사라고 알면서 고의적으로 그렇게 한 Прекрасно 거잖아요. знают, что тут действие Бога, они говорят, что это сила беса 그래서 какого-то. 무서운 말이 있습니다. Поэтому есть страшные слова в Библии. 성령을 회방하는 자는 Кто хулит на Духа Святого, 이 세상과 오는 세상에서도 사함을 받지 못하리라. и в этом мире, и в будущем мире не получит прощения. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 알면서도 고의적으로 복음을 Поэтому, 회방하는 것은 큰일이에요. Зная, будем намеренно хулить Евангелие, благую весть, это будет большой 이거 기름 먹지 бедой. 말라. Вот что означает не есть тука. 그다음 피를 먹지 말라는 И 점. никакой крови. 예수님의 피를요 Когда кровь Иисуса Христа 작은 것으로 여겨요. мы воспринимаем как нечто незначительное 그리고 가볍게 여겨요. и очень
легко и просто 예수님의 피를 가볍게 여기는 относимся. 사람은요 Человек, который просто относится, да, 쉽게 죄를 지어요. 쉽게 к 쉽게. крови Иисуса Христа, он может легко и грешить. 왜 예수님의 피를 가볍게 여겼으니까. Потому что он не считает ценным кровь Иисуса 근데 Христа. 예수님의 피를 작게 여기면 어떻게 돼요? И когда идет такое отношение к крови Иисуса Христа, что бывает? 과거 죄는 용서했다. Что прошлые грехи мои прощены, 지금 죄도 и 용서했다. нынешние грехи Господь простил, 근데 앞으로 지을 죄는 용서 안 а 했다. будущие грехи еще не прощены. 요게 작게 여기는 Но 거잖아요. это означает, что он как бы не ценил кровь Иисуса Христа. 즉 하나님이 우리를 구원했는데 То есть Господь Бог спас нас. 완전하게 구원한 것이 아니라고 Но 말하고 있는 겁니다. получается, что у него это несовершенное еще спасение, не 이게 окончательное. 말이 됩니까? Ну разве это не абсурд? 말도 안 되는 Это 소리예요. абсурдные слова. 미래 죄를 남겨놨다고요? Что он оставил, вот эти будущие грехи еще будет 그러니까 뭐 해야 прощать. 돼요? И поэтому что нужно 그러니까 делать? 우리의 선행과 Они 공로가 говорят, 필요하다. поэтому-то требуются наши добрые дела и наши заслуги. 아주 경건한 것 Мне 같은데요. кажется, ну такая благочестивость тут. 이 사람들은 Ну, 피를 эти 멸시한 사람들입니다. Люди, 예수님의 они 피를. просто презирают кровь Иисуса Христа, 이것이- недооценивают. 이것이 우리를 심판에 나아가게 하는 큰 죄가 되는 И это 거예요. является большим грехом, за который мы будем осуждены. 예수님 피로 우리 죄 Бог 다 будет 영원히 용서해 놨으니까 Что вот Иисус простил навечно все наши 내가 грехи. 어떻게 살아도 천국 가지 뭐. Либо теперь как бы я ни жил, не жил, я могу все равно попаду в Царство Небесное, утверждаю. 하나님의 피를 멸시하는 거잖아요. Опять он презирает кровь Иисуса Христа, и этот человек тоже. 그 사람은 심판으로 나아가게 된다. Естественно, он будет судим. 이 사람들은 구원 안 받은 Да это 사람들이에요. не спасенные люди вообще. 히브리서 10장 Евреям 10 глава, 26절에서 26 стих, 29절입니다. 26 по 29. Евреям 10 глава. 29절만 읽어봅시다. Давайте 29절. 29 стих только прочитаем. 10 глава, 29 стих, 270 страница. То сколь тягчайшему думать о наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, которую освящен, и Духа благодати оскорбляет. 기름과 피를 먹는 사람은 기본적으로 구원 안 받은 사람들입니다. То есть тот, кто ест тук и пьет кровь, на самом деле это в основе своей не спасенные люди. 자, 그래서 성령과 피를 먹지 말라. 이것도 중요한 교훈입니다. Это для нас такое учение очень важно, да, что не есть Святого Духа, то есть недооценивать Святого Духа и кровь Иисуса Христа. 제가 히브리서 10장은 여러 차례 설명했으니까 더 설명 안 Ну, 드리겠습니다. поскольку 10 главу к евреям я часто затрагивал, объяснял, больше не буду сегодня. 이해 안 되시는 분은 끝나고 식사하시고 질문하셔요. Кто что-то не понял, давайте после обеда подойдете и зададите вопросы. 화목제를 통해서 через 하나님께서 мирную жертву 우리에게 Господь, 말씀하시는가 무엇인지 실제 что 우리 Бог 생활 хотел 속에서 нам 잘 생각하시기 сказать. 바랍니다. Подумайте, как вы все это можете применить в своей жизни реальной. 질문 있으신가요? Вообще вопросы есть? Слово «тук» можно полностью расшифровать. Что имеется в виду? 기름이라는 뜻은 거기는 뭐 비계에 들어가는지. Сало, там, 하여튼 그냥 뭐가 들어가냐 안 들어가냐 이렇게 복잡하게 생각할 것 없어요. Тут не надо сложно думать, заморачиваться. сало 하여튼 고기 중에서 기름이라고 이해되는 것은 그냥 기름인 거예요. Мясо и То, что мы что-то жирное, сало, вот это и есть. вот что нельзя есть, да? 그거는 자 이거 보세요. 실제로 먹는 거. 지금 그 얘기 무슨 얘기 하겠습니다. Размерно не об этом идет речь. 자 그러면 이걸 먹으면 됩니까 안 됩니까? Теперь вопрос, вообще можно есть тук или нет? 기름과 피를 먹으면 됩니까 안 됩니까? Там Все можно сало, там жир, там 아니요, и 푸쇼니 кровь. 모주노예요. Не, все нельзя. 보세요. 왜냐하면 그러면 почему? 보세요. 자, 구약은 율법의 그림자입니다. Ветхий Завет является прообразом тени 그래서 закона. 골로새서에서 이렇게 얘기를 И в 했어요. послании к Колоссянам сказано так. 그래서 구약 시대에 먹어라 먹지 말라 하는 것에 신약 시대를 사는 우리는 해당 사항이 없어요. То, что написано было в Ветхом Завете, что есть, что не есть, да, это не относится к людям, живущим в новозаветное время. 뭐든지 감사하는 마음으로 Все с 먹으면 благодарной 그 душой 좋습니다. можно есть, это хорошо. 그런데 기름은 먹을 수 있어요 지금. Но тук вы можете сейчас 쌀라 есть. 먹을 수 있습니다. 죄 Сало- 아닙니다. Сало кушайте, это не грех. 근데 피는 안 돼요. Потому что Вот сестра кровью. Ирина всегда режет нам сало, вот мы кушаем. А вот с кровью 근데 피는 нельзя. 안 돼요. С кровью что-то нельзя. С кровью 왜? нельзя, да. 왜? А кто кровь? Почему? 사도행전 15장에 15 главе Деяния
구약적인 음식 이 문제 때문에 Вот из-за 초대교회가 этой 변론이 пищи, 생겼잖아요. да, относящейся к ветхозаветному времени, да, 그래서 там были вообще распри и 이방인 раздоры 중에서 하나님께 돌아오는 사람들에게 네 가지를 в 금했잖아요. ранних церквах. И вот Господь Бог, вот среди язычников, приходящих к Богу, дал 4 запрета каких-то. Кровь, это относительно крови, 목매어 죽인 것, запрет, насчет удавления, 우상에게 드린 것, то, что было на жертвенный стол 요 세 가지는 안 преподнесено 된다고 идолам, 얘기를 да, 했거든요. вот эти 3 вещи нельзя 그러니까 피 кушать. 먹으면 안 되는 거예요. Поэтому, что связано с кровью, лучше не есть. 사실은 Да? 근데 피가 맛있어요. Но хотя кровь вкусна, очень вкусна. 근데 먹으면 안 되는 거예요. Пастор, вы кушали? Не кушать вот эти Да, кровяные спасибо. колбасы. 다 спасение. Раньше пастор кушал до спасения. 그래서 구원받은 사람이 어찌됐든 이 피는 생명의 근원이기 А потому 때문에 что кровь – это основа жизни человеческой. 그리고 예수님의 피를 생각나게 하는 것이 있기 때문에 Поэтому, поскольку кровь ассоциируется с кровью Иисуса Христа, 피를 먹지 말라 그 말은 вот 뭐냐면요. эти слова «не ешьте с кровью», 우리를 구속하신 주님의 피를 가볍게 여기거나 Это 작게 означает, 여기지 말라 절대 그 말이거든요. чтобы мы недооценивали вот эту, недооценивали значение крови Иисуса Христа. 음식을 먹을 때도 그런 걸 생각하라는 얘기예요. Имеется в виду, что даже когда вы кушаете что-то, думали об этом. 나중에 이제 потом 원래 사람은요. Вообще человеку, 원래 사람은 свойственно. 고기를 안 먹었어요. ведь вначале же, с 처음부터 самого начала, человек не ел мясо. 하나님이 사람에게는요 Бог 채소와 과일만 дал 허락하신 거예요. травы, овощи, фрукты. 그 다음에 А потом уже, 노아 시대 이후에 после Ноева потопа, 고기를 먹도록 허락했어요. Бог позволил, 그래서 допустил есть 홍수 이후에 мясо. 사람이 고기를 먹은 겁니다. Только послепотопные люди стали есть мясо. 그런데 핏째 먹으면 안 됐어요 Но 그때는. нельзя было и тогда есть 그 кровью. 다음에 이스라엘 사람들에게는 А израильтянам уже, 먹을 수 있는 것이 무엇이고 먹을 수 что 없는 것이 можно 무엇인지 есть, что 정확하게 можно 얘기를 не 해놨어요. есть. 레위 Там 21장에. четко в Левите 11 главе Бог определил, что можно 근데 есть, что 그거는 нет. 누구에게냐? Но кого это касалось? 이스라엘 사람들에게 하신 말이에요. 이스라엘 사람들. израильтян. 그럼 Только израильтян. 우리 그리스도인은요. А вот мы, христиане, 디모데 성경에 있는 것처럼 как написано в послании Тимофею, 아까 말한 네 가지를 제외하고 как я 모든 говорил, 것을 감사함으로 все 맛있게 4 먹으라가 성경에 가르칩니다. исключая, остальное можно есть с благодарением и 기쁘게 먹으라. радостью. 그러니까 음식을 맛있게 먹는 것도 하나님을 기쁘게 하는 거라는 거 Поэтому, 아십니까? когда будете с радостью кушать любую пищу, это будет угодно Богу. 그것이 신앙 생활입니다. Это 그것도 наша духовная жизнь. 이해되셨습니까? Спасибо. 네, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь Бог. 주님의 말씀을 통해서 우리가 어떠한 사람이고 또 어떻게 살아야 되는지 깊이 생각하게 하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, всегда глубоко думать, Господь, через Слово Твое, кто мы и как мы должны жить. 다시 오신다는 주님의 약속을 기억하고 주님의 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 붙잡아 И 주시옵소서. храни нас, Господь, что мы всегда помнили о втором пришествии, Господь, и как мы должны жить, как мы должны держаться за Слово Твое. 오늘도 말씀을 알게 하시고 풍성한 교제를 허락하신 주님 Благодарим Тебя, 감사드립니다. Господь, что дал сегодня познавать Слово Твое и дал нам полное общение в изобилии. 주 예수님 Во 이름으로 имя 기도드립니다. Иисуса Христа, Господа нашего, молились. Аминь. Напоминание жертва, как называется? От удавленной и еще? От удавленной агрессии это что? Напоминание жертва, как это называется? А? Иди сюда. Нельзя кушать кровь, нельзя удавленную кушать, а еще которые вот поминают, да? Как это? 성경 박사 직분을 가지고 Не поминают? Идоложертвенное. Идола жертва.